Давайте вместе помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 십자가의 보혈로 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты спас нас, достойно когда-то идти в ад, Господь, в качестве наказания за грехи наши, но Ты сделал так, что теперь мы живем, уповая на Царство Небесное. 거듭난 저희들 버려두지 아니하시고 주님의 몸된 교회 가운데 모아 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты нас, рожденных свыше, не оставляешь, а приводишь в Твою церковь, где Ты являешься главою, и церковь является телом Твоим. 다시 오신다고 약속하신 주님을 기다리면서 우리가 어떻게 살아야 될지 깊이 생각하도록 도와주시옵소서. И помоги, Господь, чтобы мы отныне жили духовной жизнью, глубоко размышляя о том, как мы должны жить в преддверии второго пришествия Господа. 죄와 시험과 유혹에 들지 아니하도록 도와주시고 오직 주님의 말씀에 순종함으로써 하나님의 영광을 나타내게 하여 주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы мы не подали всякие грехи, искушения, испытания, Господь, а только были послушаны Слову Твоему, тем самым являли славу Твою. 오늘도 저희들 한자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что и сегодня Ты собираешь нас в одном месте. 말씀을 열어 주셔서 저희에게 필요한 말씀을 새기도록 도와주시옵소서. Открывай, Господь, наши сердца для слушания Слова Твоего, Господь, и чтобы эти слова остались в наших сердцах. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 주님의 교회를 생각나게 하시고 또한 주님의 말씀을 생각나도록 도와주시옵소서. Также дай помнить тем братьям и сестрам, которые сегодня отсутствуют, Господь, чтобы они помнили о церкви и вспоминали Слово Твое. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Пребывай также церквами, которые находятся в разных местах, их тоже наполняй, Господь, нужным Словом. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Просим, чтобы Дух Святой господствовал в этот час, и во имя Господа нашего, воскресшего и спасшего нас, возносим эту молитву. Аминь. 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 누가복음 19장입니다. Благовествование от Луки, 19 глава. 누가복음 19장 11절부터 27절까지입니다. С 11 по 27 стихи читаем. Страница 90. 누가복음 19장 11절에서 27절까지입니다. 19 глава от Луки с 11 по 27 стихи. Страница 90. 찾으셨으면 함께 천천히 읽어보겠습니다. Если нашли, давайте вместе будем медленно читать. Когда же они слушали это, присовокупил притчу, ибо он был близ Иерусалима, и они думали, что скоро должно открыться Царствие Божие. И так сказал: некоторый человек высокого рода отправлялся в дальнюю страну, чтобы получить себе царство и возвратиться. Призвав же 10 рабов своих, дал им 10 мин и сказал им: употребляйте их в оборот, пока я возвращусь. Но граждане ненавидели его и отправили вслед за ним посольство, сказав: не хотим, чтобы он царствовал над нами. И когда возвратился, получив царство, велел призвать себе рабов тех, которым дал серебро, чтобы узнать, кто что приобрел. Пришел первый и сказал: господин, мина твоя принесла 10 мин. И сказал ему: хорошо, добрый раб, за то, что ты малым был верен, возьми в управлении 10 городов. Пришел второй и сказал: господин, мина твоя принесла 5 мин. Сказал и этому: и ты будь над 5 городами. Пришел третий и сказал: господин, вот твоя мина, которую я хранил, завернув в платок, ибо я боялся тебя, потому что ты человек жестокий, берешь, чего не клал, и жнешь, чего не сеял. Господин сказал ему: твоими устами буду судить тебя, лукавый раб. Ты знал, что я человек жестокий, беру, чего не клал, и жну, чего не сеял. Для чего же ты не отдал серебро моего в оборот, чтобы я, придя, получил его с прибылью? И сказал предстоящим: возьмите у него мину и дайте имеющему 10 мин. И сказали ему: господин, у него есть 10 мин, сказывая вам, что всякому имеющему дано будет, а у неимеющего отнимется и то, что имеет. Врагов же моих тех, которые не хотели, чтобы я царствовал над ними, приведите сюда и избейте предо мною. Аминь.
그동안 배우던 민수기 성경을 잠시 뒤로 하고 오늘은 누가복음 19장의 문화의 비유에 대해서 생각해 보려고 합니다. Сегодня мы откладываем немножко на потом книгу чисел, которую мы до сих пор изучали. Сегодня приступаем к изучению притчи о минах. Давайте поразмышляем. 교회에 다니는 사람은 이 비유를 한 번쯤은 들어보았을 Ну, 겁니다. кто ходит в церковь, хоть раз, наверное, слышал эту притчу. 오늘은 19장에서 우리가 이 문화의 비유 부분만을 읽었습니다. Из 19 главы мы прочитали только эту часть, то есть притчу о минах. 그런데 이 Но. 문화의 비유를 올바로 이해하기 위해서는 Но чтобы правильно понять эту притчу о минах, 19장 전체를 살펴볼 필요가 있습니다. наверное, следует рассмотреть всю 19 главу от Луки. 왜냐하면 문화의 비유는 혼자서 독립적으로 존재하는 것이 아니고 Потому что притча о минах, она самостоятельно одна не существует, 앞뒤 사건과 연관이 되어 있기 но 때문입니다. поскольку она очень тесно связана и нужно рассматривать в контексте. 그래서 우리가 성경을 읽을 때 언제나 읽었던 본문뿐만 아니라 앞뒤의 연관성을 파악을 하고 해석을 하는 거, 이해를 하는 것이 도움이 될 거예요. Поэтому, когда мы читаем любое слово из Писания, нужно обязательно смотреть в контексте, рассматривать, что там впереди, что позади написано, и размышлять, то есть связывать нужно. 어떤 배경과 맥락 속에서 예수님께서 이 비유를 말씀하고 계시는가를 생각하자는 겁니다. То есть я предлагаю вам сегодня рассмотреть, в какой связке, в каком контексте дан этот отрывок, то есть притча о минах. 사실 누가복음 19장은 예수 그리스도의 초림부터 재림까지를 모두 얘기하고 있습니다. На самом деле, глава 19 рассматривает от первого пришествия Иисуса Христа до последнего, до второго его пришествия, этот период. 예수님의 사역 전부를 이 한 장에 담고 있는 거예요. То есть эта глава вмещает все служение Иисуса Христа, одна глава. 우리가 읽었던 비유 앞에 삭개오에 대한 얘기가 나옵니다. Вот перед тем, как читать притчу о минах, там есть рассказ о Закхее. 예수 그리스도께서 삭개오 집에 들어가셨습니다. Как Иисус Христос оказался в доме Закхея. 삭개오는 죄인이라고 소문난 당시의 세리였거든요. Закхей был на то время, о нем шел нехороший слух, что он был мытарем, пользовался плохой славой. 죄인의 집에 예수 그리스도께서 들어가신 겁니다. Иисус, получается, вошел в дом самого грешника. 한 사람이 구원받을 때, Когда один человек получает спасение, 죄인인 우리가 구원을 받을 то 때, есть мы были когда-то грешниками, мы получили спасение. 우리 한 사람의 영혼 가운데 주님이 들어오신 것과 같은 거예요. Это равносильно тому, как Господь Иисус входит в нас, в нашу душу. 그래서 삭개오 집에 예수 그리스도께서 들어가심으로써 예수께서 이 땅에 오신 목적을 밝히고 있는 겁니다. И войдя в дом самого Захея, тем самым Иисус показывает цель своего пришествия на эту землю. 19장 10절입니다. 19 глава, 10 같이 стих. 읽어보겠습니다. Прочитаем вместе 10 стих тут же. «Ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшие». 삭개오 이야기를 통해서 예수께서 이 땅에 육신을 입고 오신 목적을 밝히고 있습니다. То есть через рассказ о Закхее говорится о цели пришествия Иисуса Христа на эту землю. 삭개오 이야기가 핵심이 아니고 Но тут суть не в рассказе о Закхее. 삭개오를 통해서 예수 그리스도가 오신 목적을 말하고 있는 То 거예요. есть через рассказ о Закхее рассказывается о цели пришествия Иисуса к нам. 예수 그리스도께서 이 땅에 오신 것은 잃어버린 자를 찾아서 구원하시기에 오셨다는 사실을 밝히고 있습니다. Тут рассказывается о том факте, что Иисус пришел на эту землю, чтобы взыскать и спасти погибшие. 사람은 하나님의 소유입니다. То есть человек принадлежит Богу. 하나님께서 자기 형상대로 사람을 만드셨습니다. Поскольку Бог сотворил человека по своему образу. 그런데 아담의 불순종과 범죄로 말미암아서 하나님께로부터 잃어버린 자가 된 거예요. Но от того, что Адам согрешил и проявил непослушание, человек оказался потерянным пред Богом. 모든 사람은 하나님께로부터 잃어버린 자라고 성경은 밝히고 있습니다. И Библия говорит, что все люди оказались потерянным перед Богом. 잃어버린 자를 다른 말로 하면 죄인이라고 성경은 표현하고 있습니다. Потеряны, другими словами, Библия говорит, что это грешники. 그래서 죄인을 찾아서
구원하기 위해서 예수님께서 이 땅에 오셨기 때문에 И поскольку Иисус пришел на эту землю найти грешников и спасти погибшие, 죄인이라고 이름난 삭개오 집에 들어가신 и 거예요. поэтому оказался в доме грешника, 즉 известного 삭개오를 грешника 구원하시기 위한 목적이었다 그 말입니다. Закхея. То есть у него была цель спасти этого 자, Закхея. 그리고 우리가 읽었던 본문 11절에 보면 И в 11 стихе нашего основного текста мы видим, 저희가 이 말씀을 듣고 있을 때에 비유를 더하여 말씀하시니 когда же они слушали это, присовокупил, то есть добавил еще одну притчу. 그러니까 이 문화의 비유는 앞쪽에 삭개오 이야기와 연결이 되어 있는 말씀이다 그 말이에요. То есть я хочу сказать, что как раз притча о Мине, она тесно связана с рассказом о Закхее. 그래서 삭개오 이야기를 빼버리면 И если мы вынем, то есть упустим рассказ о Закхее, 문화의 비유를 올바로 이해할 수 없도록 되어 있는 то есть 거예요. мы не сможем правильно понять притчу о Минах. 자, 문화의 비유는 А притча о Минах, 자, 거기 11절 다시 한번 еще раз 읽어보죠. читаем 11 стих. Когда же они слушали это, присовокупил притчу, ибо он был близ Иерусалима, и они думали, что скоро должно открыться Царствие Божие. 자, 삭개오 이야기를 듣고 있을 때 그 이야기에 더해서 이 본문을 말씀하셨습니다. Они, люди, сидели, слушали рассказ о Закхее, значит, и тут он еще раз говорит, другую притчу приводит о Минах. 예수께서 자기가 예루살렘에 가까이 오셨고 Что он был уже близ Иерусалима, Господь Иисус. 예수님이 예루살렘에 가까이 오셨다 무슨 말이에요? Что означает, что Иисус был близ Иерусалима? 예루살렘에서 예수 그리스도를 기다리는 사건이 있습니다. Что было то событие, которое ожидало Иисуса Христа в Иерусалиме. 예수께서 예루살렘에 들어가시면 십자가에 달리실 것을 아시고 계셔요. То есть он знал, что когда он войдет в этот Иерусалим, его ожидал крест, он будет распят на кресте. 예루살렘에 가까이 오셨다라는 말은 예수 그리스도께서 자신이 십자가의 구속을 완성하실 때가 왔다는 것을 말하는 То 겁니다. есть близ Иерусалима означает, что вот наступило время, когда Иисус отдаст себя в жертву для искупления нашего. 그런데 на кресте. 사람들은 무엇에 관심을 갖습니까? Но а людей-то что интересовало на 예수 тот момент? 그리스도께서 오셔서 초림하셔서 우리를 십자가에 흘리신 피로 구속하실 것을 예수님은 지금 그 구속을 향해서 나아가고 있는데 Если Иисус на самом деле шел как раз к этому, к своей жертве для того, чтобы искупить нас на кресте, для того, чтобы совершить спасение наше, 그런데 사람들의 관심은 예수님의 초림하신 목적 구속에 있는 것이 아니고 но людей интересует не цель первого пришествия Иисуса Христа. 하나님의 나라가 당장에 나타날 줄로 생각했다 그랬어요. Они думают только о том, что вот скоро должно открыться Царствие Божие. 영광의 왕으로서 오시는 예수 그리스도를 그들은 여전히 기다리고 있었던 겁니다. Получается, что они все так же ждали, что придет Иисус во славе. 이스라엘의 상황은 정치 상황은 Но политическая ситуация на то время в Израиле 그들을 지배하는 로마에서 해방이 되는 것이었고 была такова, что они мечтали о том, чтобы освободиться от Римской империи, которая правила. 강대한 나라가 되는 것이 То есть 소원이었거든요. их было желание, чтобы Израиль стал сильным государством. 성경에 예수님이 두 가지 모습으로 기록이 돼 있는데 То есть Господь Иисус описан в Библии двумя видами. 이스라엘 사람들의 관심은 그가 왕으로서 오실 것을 기대했던 То 거예요. есть израильтяне, во-первых, ожидали, что он придет как царь. 그래서 여기 11절에 Поэтому в 11 стихе 당시의 상황을 아주 단순하게 표현한 거예요. очень просто и кратко описывается та ситуация. 예수님은 자기가 예루살렘에 가까이 오셨다고 얘기를 했어요. Иисус сказал, что он уже близ Иерусалима был. 십자가로 나아가고 계셨던 То 거예요. есть он уже шел к Христу. 그런데 당대 이스라엘 사람들의 관심은 달랐습니다. Но тогда израильтян интересовало совсем другое. 예수 그리스도가 그들의 왕이 되어 주시기를 기대했고 Они ожидали, что Иисус придет как царь. 성경에 약속된 하나님의 나라가 실제로 당장 나타나기를 바랬던 거예요. Они ожидали, что вот это Царство Небесное, которое им было обещано, Царство Божие, вот-вот должно открыться тут же, скоро. 예수를 바라보는 생각이 달랐던 То 겁니다. есть они по-другому совершенно смотрели на Иисуса Христа. 베드로전서 1장입니다. 본문 잡아두시고 Оставьте здесь закладку, откроем 1 Петра, 1 глава. Страница 173. 베드로전서 1장 11절입니다. 1 глава, 11 стих. Первое послание Петра,
глава 1, 11 стих, страница 173. 예, 찾으셨으면 같이 천천히 읽어보겠습니다. Откройте и будем вместе медленно читать. Нашли, да? «Исследуя, на которое и на какое время указывал сущий на них и в них Дух Христов, когда Он предвозвещал Христовы страдания и последующую за ними славу». 선지자들이 알고 싶었던 사실이 있었습니다. Вот был факт, который очень хотели знать, о котором хотели знать пророки. 우리가 읽었던 11절은 성경 전체를 요약하는 말입니다. То есть 11 стих, который прочитали, на самом деле кратко говорит о всей Библии. 메시아 예수 그리스도에 대해서 구약 성경에 어떻게 기록이 되어 있습니까? Вот как описан Мессия Иисус Христос в Ветхом Завете. 먼저 오신 예수 그리스도에 받으실 고난이 있습니다. Что Ему предвозвещали Христовы страдания и последующие за Ним славу. То есть страдания. 십자가에서 우리를 구속하실 내용입니다. Под страданием имеется в виду искупительная жертва Иисуса Христа на кресте ради 우리를 нас. 구속하시기 위해서 예수 그리스도께서 십자가에 피 흘리시는 사건이거든요. Это было событие, связано с пролитием крови Иисуса Христа ради спасения нас на кресте. 그래서 그리스도의 고난이 예언이 되어 있습니다. Поэтому возвещается Христово страдание. 그다음에 두 И 번째로 второе, 후에 얻으실 영광이라고 и 했어요. последующее за ними славу. 예수께서 만왕의 왕으로 오시는 것은 То, что Иисус приходит как царь царей, 재림하실 때거든요. это будет уже во втором пришествии. 그래서 그런데 이스라엘 사람들은 재림하실 자신들의 상황 때문에 재림하셔서 왕으로 오실 예수를 기다리고 있었던 거예요. Но они думали только о своем положении и ожидали Иисуса Христа, который придет уже как во втором пришествии, как царь. 그래서 우리 본문에서도 마찬가지예요. Это касается и нашего основного текста, то же самое. 예수님의 말씀을 듣고 있으면서 Они слушали слова Иисуса Христа. 예수님이 내가 잃어버린 자를 찾아 구원하러 왔다고 말하니까 И когда Иисус сказал, что Он пришел взыскать и спасти погибшие, 예수님이 십자가로 나아가고 계시는데 и Он сам уже шел к Христу, 이스라엘 사람들은 오해했습니다. а израильтяне заблуждались. 하나님의 나라가 당장에 나타날 줄로 생각을 했다 그랬죠. Они ведь думали, что Царствие Божие скоро должно открыться. 예수님께서는 이들의 잘못된 생각을 바로잡으실 필요가 있었던 거예요. Иисусу надобно было как раз скорректировать их заблуждение. Да, то, что 그래서 그들의 잘못된 생각을 바로잡기 위해서 삭개오 구원 이야기 뒤에 이 문화의 비유를 말씀하신 И 겁니다. чтобы исправить их заблуждение, Господь Иисус после рассказа о Закее говорит о притче о минах. 그래서 이 주님이 다시 오실 때까지 То есть до тех пор, пока Господь не придет 지금이 вновь. 아니고 Не сейчас. 이 이야기를 듣고 있던 당시 지금이 아니고 Не сейчас, вот когда люди сидели, слушали Слово 주님이 Иисуса. 다시 돌아오실 때까지 올바로 신앙생활 해야 될 것을 말하고 있는 겁니다. То есть речь идет о том, что люди должны жить правильно духовной жизнью, пока Он не возвратится. 그리고 그 올바른 신앙생활에 대한 하나님께로부터의 상급이 있다는 것을 밝히고 있습니다. И тут Иисус говорит о том, что если человек живет правильно духовной жизнью, его ожидает награда. 그리고 나서 이 문화의 비유 다음에 이 보시- 나귀를 타고 예루살렘 성으로 입성하시죠. И после того, как Он сказал эту притчу о минах, Он садится на осла и въезжает в Иерусалим. 스가랴 성경 9장 9절에 예언된 것처럼 И как написано в пророчестве пророка Захарии, 9 главе, 9 стихе, 메시아가 어린 나귀를 타고 오실 거라고 예언이 돼 있거든요. 스가랴 성경에. как раз в книге пророка Захарии есть пророчество, что Мессия придет, въедет в 그래서 Иерусалим на осле. 어린 나귀를 타고 예루살렘 성에 들어가셨습니다. И вот на молодом осле Он въезжает в Иерусалим. 이 사건을 통해서 예수님은 자신이 구약에 예언된 메시아라는 사실을 드러내신 거예요. Через это событие Он показывает, что вот это пророчество в Ветхом Завете и было как раз пророчество о Мессии. 예루살렘에 나귀를 타고 왕으로 들어가신 것처럼 И так как Он, как царь, въехал на этом молодом осленке в Иерусалим, 다시 오실 때 왕으로서 이 세상에 오실 거다 그 말입니다. и говорит о том, что Он также, когда придет во второй раз, Он придет уж тоже как царь. 그리고 이 19장의 마지막은 이렇게 돼 있어요. И 19 глава в конце говорит 예수님이 так. 자신에 대해서 이렇게 분명히 밝혔음에도 불구하고 Несмотря на то, что Иисус четко обозначил свой статус, кем Он является, 예루살렘은 돌이키지 않았습니다. но Иерусалим не обратился 그래서 к 끝으로 Богу. 회개치 않은 예루살렘에 대한 심판을 기록하고 있는 И 거예요. поэтому Иисус говорит уже о суде, который ожидает Иерусалим, который так и не обратился к Богу. 예수 그리스도의 Господу. 초림과
То есть о первом пришествии Иисуса Христа 예수 그리스도의 재림과 и второе пришествие Иисуса, 예수 그리스도의 심판까지 기록하고 있는 и 거예요. даже о суде, вот включая 19 глава. 그 사이에 문화의 비유가 들어 있습니다. И между этим есть 이 притча 문화의 о 비유는 винах. 초림과 재림 사이에 있는 그리스도인들에 대한 얘기예요. Как раз притча о минах охватывает, касается христиан, живущих от первого пришествия до второго пришествия. 그리스도인들이 하나님의 나라가 나타나기까지 이 땅에서 어떻게 살아야 될 것인가를 말하고 있는 То 겁니다. есть говорится о том, как христиане должны жить до того, как откроется Царство Божие. 자, 12절에 보면은 어떤 귀인이 왕위를 받아 가지고 오려고 먼 나라로 갈 때에 12 стих открывается так. «Итак сказал, некоторый человек высокого рода отправлялся в дальнюю страну». 설명할 필요도 없이 이 사람이 누구겠습니까? Тут не надо объяснять, кто тут подразумевается под некоторым человеком. 왕으로 오실 예수 그리스도를 얘기하고 있는 거예요. Имеется в виду Иисус Христос, который придет как царь. 처음 이 땅에 육체를 입고 오실 때는 고난받는 종으로서 오신 거예요. Первый раз, когда он пришел в человеческой плоти, он пришел как раб, который должен пройти через страдания. 십자가에 피 흘리셔서 구속을 완성하시고 Он пролил свою кровь и совершил спасение. 사흘 만에 부활하시고 승천하셨습니다. Через 3 дня воскрес и вознесся опять. 이 예수님은 다시 오신다고 약속을 하셨던 И 거예요. он обещал, что вновь грядет на эту 이제 землю. 예루살렘으로 가고 있습니다. И теперь он движется в сторону Иерусалима. 죄인의 구속을 눈앞에 두고 있습니다. То есть буквально скоро состоится спасение 그런데 грешника. 이스라엘 사람들은 엉뚱한 얘기하고 있습니다. Но израильтяне говорят совершенно абсурдные слова. 주님의 재림 때 일어날 일을 지금 얘기하고 있는 Они 거예요. говорят о том, что произойдет как раз именно во втором пришествии. 하나님의 나라가 당장에 나타날 줄로 생각했다는 Что 거죠. они думали, что скоро должно открыться Царствие Божие. 예수님은 예루살렘에 왕이 되기 왕의 자리에 앉기 위해서 들어가는 것이 아니거든요. А ведь Иисус не шел в Иерусалим для того, чтобы сесть на царский трон. 우리를 구속하시기 위해서 십자가로 나아가고 있었던 Он же 거예요. ведь шел к кресту, чтобы искупить нас, спасти. 그래서 그들의 오해를 바로잡기 И 위해서 чтобы исправить их заблуждение. 어떤 귀인이 왕위를 받아 가지고 오려고 먼 나라로 갈 때에 Говорит, чтобы получить себе царство и возвратиться, когда отправлялся в дальнюю страну. 하늘에서 오셨던 예수께서 다시 하늘로 가시는 겁니다. Здесь имеется в виду, что Иисус, пришедший с неба, вновь зайдет на небо. 왕위를 받아 가지고 온다. И Он придет, получив царство. 재림하실 때는 영광의 왕으로서 심판의 주님으로 오시는 Это 거예요. означает, что во втором пришествии Он придет как царь, но царь, который будет судить. 그 종 10명을 잘 불렀습니다. 그 종 10을 И вот 불렀습니다. Он призывает 10 рабов своих. 이 종 10명이 누굴까요? Как вы думаете, кто это 10 рабов Его? 주인의 종이에요. 주인의 종. Это они принадлежат хозяину. 예수 그리스도를 자신의 왕으로 받아들인 사람입니다. Те люди, которые принимали Иисуса Христа как царя. 즉 거듭난 사람들을 То 10명이라고 есть 얘기한 эти 거예요. 10 человек, те люди, которые уже получили спасение, да? Рожденные свыше. 성경에 나타난 숫자는 각각 의미가 Вы 있습니다. знаете, любая цифра, которая упоминается в Библии, имеет свое значение. 자, 나만 장군이 요단강에 7번 들어갔을 Вот 때 военачальник Неиман, когда 7 раз окунался в реку Иордан, 7 7은 раз, 완전하다는 의미를 가지고 а 있어요. 7 означает совершенство. 예수님을 한 돌에 7눈이 새겨져 있다 이렇게 스가랴 성경은 И 얘기하고 когда 있습니다. Захарии говорится, что на одном камне 7 очей, 그런데 그 돌은 반석이신 예수 그리스도를 но под этим камнем подразумевается Иисус, который 그런데 является 왜 눈이 камнем. 7개예요? Отчего же там было 7 очей? 완전한 눈, Опять совершенный, 모든 глаз, 것을 보시는 눈, всевидящее 모든 око, 것을 아시는 눈, всезнающее око. 예수 그리스도가 전지하신 하나님이라는 사실을 얘기하고 있는 Тут 거예요. говорится о том, что Иисус является всезнающим Богом 자, самим. 그런데 여기서 종이 10명입니다. 10명. Но тут указывается 10 рабов. 성경에서 10이라는 숫자는 В Библии цифра 10 전체를 얘기하는 거예요. 전체. означает все, целое, 그래서 полностью. 기억해 두셔요. Запомните, 성경에서 10이라는 숫자는 전체를 얘기하는 что в 겁니다. Библии, если есть 10, означает все, 그래서 полностью. 10명의 종은 그리스도인 전체를 말하는 То 거예요. есть по 10 рабами подразумеваются все христиане. 그리스도인 전체를 이 종 10명에 비유를 한 겁니다. Вот приводит притчу на основе этих 10 рабов.
то есть христиан. 그리고 또 다른 등장인물이 있어요. А еще есть другое действующее лицо. 27절에 보면은 В 27 стихе, 예수 그리스도가 왕이 되는 것을 원치 아니한 사람들도 있었다 что 그랬어요. были люди, которые не хотели, чтобы Иисус царствовал, был царем. 27절에 В 27 이 стихе, 사람들은 예수 그리스도를 배척하는 반대하는 사람들입니다. это были противящиеся Иисусу Христу, были противники, оппозиционеры. 14절에 보면은 А в 14 стихе, 그런데 그 백성이 저를 미워하여 но граждане ненавидели его. 그가 우리의 왕됨을 원치 아니하나이다. То есть, во-первых, они не хотели, чтобы он был, не хотим, чтобы он царствовал над нами. 그래서 여기 14절에는 그 백성이라고 얘기를 했습니다. Смотрите, в 14 стихе написано слово «граждане». 그런데 예수 그리스도께서 오시면 Но когда Иисус Христос 예수 придет, 그리스도가 왕 되는 것을 원치 아니한 사람들은 и те люди, которые не хотели, чтобы он пришел как царь, 더 이상 백성이 아닙니다. все, уже не являются гражданами. 그는 하나님의 원수입니다. Они уже являются врагами 그래서 для Бога. 27절에 원수라고 Вот 했습니다. поэтому в 27 стихе они уже обозначены как враги. 저 원수들을 나의 왕됨을 원치 않던 저 원수들을 이리로 끌어다가 내 앞에서 죽이라. Врагов же моих, тех, которые не хотели, чтобы я царствовал над ними, приведите сюда и избейте предо мною. 하나님의 Буквально 심판이 убить. 나타날 것을 얘기하고 То 있는 есть 거예요. речь говорит о том, что будет суд Божий. 자, 그래서 Далее. 어떤 귀인과 10명의 종과 왕됨을 원치 아니한 백성들, 원수들이 있었다 그 말이에요. То есть, значит, 등장인물로. были вот такие действующие лица, какой-то человек высокого рода, рабы, граждане и враги. 10명의 종들에게 예수님께서 И 말씀하십니다. вот 10 рабам Господь Иисус говорит. 13절 같이 읽어보겠습니다. 13 стих прочитаем. «Призвав же 10 рабов своих, дал им 10 мин и сказал им, употребляйте их в оборот, пока я возвращусь». 10명의 종들을 불러서 한 사람당 한 문화씩 공평하게 То 나눠줬습니다. есть он призывает 10 рабов и каждому по справедливости дает по 10 мин, всем дал. 그리고 내가 돌아오기까지 장사하라고 И 말씀하셨습니다. сказал, употребляйте их в оборот, пока я возвращусь. 자, 그러니까 장사할 수 있는 미천으로 10명의 종들에게 각각 한 문화씩을 준 То есть 겁니다. получается, он каждому из них дает по 10 мин, то есть тот капитал, чтобы они могли пустить это в оборот. 한 문화는 약 100 드라크마 정도 됩니다. Получается, то есть 한 문화는 100 одна 드라크마. мина тогда означала где-то 100 драхм. 헬라의 돈입니다. Это 드라크마는 греческая монета. 로마의 돈으로 하면 데나리온이에요. 데나리온. Если взять 값어치가 같아요. римская, значит, валюта, это как динарий. 한 사람이 하루 일한 품속이 성경에서 한 데나리온이거든요. То есть в Библии, когда за рабочий день давали по одному динарию, там есть такой рассказ. 그러니까 한 문화는 100 드라크마, 100 데나리온쯤 되니까 И поскольку одна мина, она равняется 100 драхмам, 얼마만큼의 돈을 как вы 줬을까요? думаете, сколько им дал? 오늘날의 돈으로 계산을 해보면 Если пересчитать, 3,000달러에서 한 5,000달러 정도 돼요. на сегодняшний день это от 3 до 5 тысяч долларов. 그 종들이 한 것이 없는데 Хотя ничего, эти рабы ничего не сделали. 그들에게 한 문화씩을 이렇게 돈을 Но 준 겁니다. каждому он дал по одной мине. 그래서 이 돈을 사용해서 И вот они должны были использовать эти деньги так, 장사하라 그랬어요. чтобы торговали и принесли, ну, пустили в оборот. До 언제까지입니까? каких пор? 주인이 Пока 돌아오기까지 장사하라는 거예요. хозяин возвратится. 자, Так? 장사하라 그 말이 무슨 А что 말이에요? означают эти слова? Пустить в оборот. 장사를 해서 이익을 남기라는 말이에요. Это означает, что пустили в оборот и принесли прибыль. 그래서 이 10명의 종들을 크게 세 부류로 на눴습니다. И поэтому он этих 10 рабов разделил на 3 категории. 10문화를 남긴 사람, Вот те, значит, кому он оставил 10 мин, 5문화를 남긴 사람, кому-то 5 мин. 한 문화를 땅 속에 묻어둔 사람, То есть это тот, который принес 5 мин и который закопал одну мину. 주인이 돌아와가지고 회개합니다. 결산합니다. Потому что хозяин возвращается, и они должны рассчитаться, да? 이게 어떤 모습일까요? Что это означает вообще все это? 구원받은 이후에 이 땅에서 신앙생활을 한 다음에 После того, как мы получаем спасение, живем духовной жизнью на этой земле, 그리스도인들도 그리스도의 심판대 앞에 서서 회개를 합니다. что христиане также встанем перед Богом и мы должны рассчитаться перед Ним. 악인들만 심판을 받는 게 아니에요. Не только вы не думайте, что только нечестивые будут судимы Богом. 성경은 의인의 심판과 악인의 심판을 따로 말씀하십니다. Библия отдельно говорит, что есть суд для праведных и суд для 두 심판 нечестивых. 사이에 1000년 정도의 차이가 있어요. И между этими двумя судами есть разница
в течение 1000 лет. 주인이 돌아왔습니다. Итак, хозяин возвращается. 종들과 장사를 어떻게 했는지 회개합니다. И теперь этих рабы рассчитываются перед ним, как они пускали в оборот 그런데 полученные деньги. 상으로 무엇을 줍니까? Но что он дает в виде награды им? 한 문화를 남긴 사람에게 고울 하나를 주는 거예요. 한 문화당 고울 하나. Если кто-то получает, то есть за одну мину достается один город. 한 가지 분명하게 알 수 있는 게 있습니다. Вот здесь мы можем четко узнать, 한 문화를 남겼다. что оставил одну мину, приобрел там. 한 일은 적어요. Что если одно дело, да, оно кажется малым, 그런데 영광은 엄청나게 큰 거잖아요. но слава будет неизмерно, 자, 보세요. очень великой. 한 문화는 하루의 품삯인데 Если одна мина приравнивается к заработку за один рабочий день, 하루의 품삯의 이익을 남기면 и если оставить прибыль в виде одного рабочего дня заработка, 한 고울을 주신다는 за 거죠. это дается один город. 그러니까 주님이 주시는 상급은 작은 게 아니에요. Поэтому та награда, которую даст нам Господь, она великая. 주 안에서 우리가 행한 아주 사소한 것까지도 Даже что-то малейшее мы сделаем в Господе Иисусе, 주님 앞에 섰을 때 상급으로 바뀌는데 영광으로 но 바뀌는데 когда мы предстанем перед Господом, все это превратится в награду, 상의 в 크기가 славу, 어마어마한 и 거예요. поэтому велика будет награда. 우리의 작은 행실 하나조차도 Даже вот наш маленький какой-то 우리의 поступок, 눈빛 하나조차도 даже нас какой-то взгляд, 그것이 구원받은 그리스도인의 것이라면 если это действительно относится к нам, спасенным христианам, 하나님은 하나도 소홀히 여기지 않습니다. 가볍게 여기지 않습니다. Господь не отнесется ни к чему легкомысленно. 그 모든 것들을 더욱더 큰 영광으로 바꿔주시는 И 거예요. все это Он превратит еще большую славу. 자, 첫 번째 사람은 주의 한 문화로 내가 10문화를 남겼나이다. И вот первый человек пришел и говорит, что мина твоя принесла 10 мин. Одна Да. мина, 10 мин. 한 문화로 10문화를 남겼습니다. Благодаря одной мине он принес еще 10 자, мин. 17절 읽어봅시다. 17 стих читаем. «И сказал ему, хорошо, добрый раб, за то, что ты в малом был верен, возьми в управление 10 городов». 자, 잘하였도다 착한 종이여. Хорошо, добрый раб, говорит. 하나님께로부터 칭찬이 То 있습니다. есть Господь Бог хвалит. 근데 그 다음을 А 보셔요. вот далее посмотрите. 네가 지극히 작은 것에 충성하였으니. За то, что ты в малом был верен, 자, малом. 이 종이 어떤 큰 일을 한 게 아니에요. Этот раб, получается, не сделал какое-то великое дело. 지극히 작은 일을 했다는 거예요. 지극히 Он 작은 것. что-то малое 그 일에 сделал. 충성을 했다는 Он 거예요. был верен просто в этом малом. 자, 이 사람은요. И этот человек, 작은 것만 충성했겠습니까? как вы думаете, неужели был верен только в малом? 지극히 작은 것에 충성된 사람은 Человек, который верен даже в самом малом, 큰 것에도 충성하는 거예요. он будет верен и в большом деле. 그러니까 이 종은 큰 것에도 순종을 했고 아주 지극히 사소한 것에도 순종한 사람이거든요. Поэтому этот раб был верен и в самом малом, и в большом. 자, 그래서 네가 지극히 작은 것에 충성하였으니 10고울 권세를 차지하라. За то, что ты в малом был верен, возьми в управление 10 городов. 자, 우리가 여기 한번 찾아봅시다. Давайте найдем 누가복음 16장 10절 보시면 16 глава, 16 누가복음 стих. 16장 10절입니다. 10. 16장 10절입니다. 16 глава, 10 стих, 86 страница. 16 глава, 같이 10 стих, 읽어보겠습니다. прочитаем вместе. «Верный в малом и во многом верен, а неверный в малом неверен и во многом». 지극히 작은 것에 충성된 자는 큰 것에도 충성이 된다 그랬어요. Написано, что верный в малом и во многом он верен. 사실입니다. Это факт. 그런데 지극히 작은 것에 불의한 사람은 А вот неверный в малом, 큰 것에도 불의하게 돼 있어요. он будет неверен и во 우리가 многом. 성경을 통해서 한 가지 주님에 대해서 알게 된 사실이 있는데 Вот есть один факт, который мы узнаем в Библии о Господе. 충성이라는 말이 무슨 말일까요? Вот что 충성. означает слово «верность»? 주님께 충성한다. Что верен Господу. 이 본문에서 우리가 분명하게 알 수 있어요. То есть через это Писание можем четко узнать, 주님은 что Господь 아주 지극히 사소한 말씀조차도 지키기를 원하신다는 거예요. желает, чтобы мы соблюдали даже самое малое Его Слово. 자, 우리는 А мы 굵직굵직한 말씀들의 순종은 잘합니다. хорошо бываем послушны во многих словах, 그런데 지극히 작은 말씀 하나조차 지키기를 주의하지 않아요. но не обращаем сильно внимания на то, чтобы быть верным хотя бы малому слову. 그런데 주님은 Но Господь
지극히 작은 것에 충성했다고 칭찬을 Он 했습니다. же похвалил этого раба за то, что он был верен малым, 이 крайне 말씀 малым. 속에 하나님의 마음이 담겨져 있습니다. То есть в этих словах мы видим сердце самого Господа. 주님은 우리가 큰 일을 하기 원하시는 것이 아니고 Бог не желает от нас, чтобы мы что-то сделали великое, много 우리가 что. 누구간데 무슨 큰 일을 할 능력이 있겠습니까? То есть кто мы такие, что мы будем иметь какую-то силу совершать великие дела? 우리는 능력이 없기 때문에 У нас нет этой силы, поэтому... 주님을 위해서 산다는 것 자체가 И то, что мы сами живем, тот факт, что мы живем ради Господа, 지극히 작은 것이에요. 지극히 это 작은 есть, 것. означает быть верным малым, очень 아주 쉽게 малым. 한번 생각해 봅시다. Давайте попроще подумаем. 주님의 구원의 은혜를 받았다고 하는 우리가 Вот мы говорим, что мы получили благодать спасения Господа. 내 시간 전체를 하나님께 드립니까? А отдаем ли мы все свое время Господу? 일주일의 시간 Вот то, что неделю время, 24 곱하기 7 24 умножим на 7, 144시간 중에서 из 144 часов. 여러분이 주님과 관계되어서 드린 시간이 얼마나 됩니까? Сколько же времени мы тратим на то, чтобы посвятить это Господу? 계산해 보면 나와요. Но если посчитать, можно узнать результат. 주일에 오전 시간, В воскресенье до обеда 어떤 посвящают. 소수의 분들은 수요일 저녁 시간, Мало очень количество приходит в среду по вечерам. 그다음에 Затем, 밥 먹기 전에 기도하는 시간, потом мы молимся перед трапезой. 아침 저녁으로 기도하는 시간, Потом молитва утром и вечером. 성경 읽는 시간, Время для чтения Библии. 조금의 교제하는 시간. Время для общения чуть-чуть. 144시간 중에서 여러분 주님께 드리는 시간이 얼마나 될 것 Получается, 같습니까? сколько времени мы все же уделяем Господу из 144 часов в 우리가 неделю? 교회당에 이렇게 모였을 때는 주님 앞에서 제법 괜찮은 사람이라고 생각할 수도 있어요. Ну, когда мы собираемся здесь, в церкви, мы думаем, что, ну, вроде бы ничего мы выглядим перед Господом. 그런데 실제로 수치로 계산을 해보면 Но если реально по цифрам посчитать, на 우리가 цифрах, 주님에 대해서 얼마나 미약한가 하는 것을 발견하게 될 거예요. мы обнаружим перед Господом, насколько мы все же как бы слабы. 그리고 대부분의 시간을 И основное это время 누구를 위해서 씁니까? мы для кого мы тратим? 자기를 위해서 Для 써요. себя тратим. 우리가 무슨 주님을 위해서 큰 일을 하겠습니까? И поэтому, ну, какое великое дело можем мы совершить для Господа? 주님은 지극히 사소한 말씀 하나조차도 지키기를 원하시는 분이라는 사실을 새겨둘 필요가 있어요. И стоит нам всегда думать, помнить о том, что Господь даже малым, за малое какое-то соблюдение Слова Его, Он хвалит. 주님이 성경을 기록하셨는데 Если Господь написал эту Библию, 천지가 없어지기 전에는 율법의 1.1획도 없어지지 아니할 것이라고 и Он сказал, 말씀하셨습니다. пока не придет небо и земля, не придет ни одна черта, ни одна йота из закона. 성경의 말씀 중에서 점 하나도 없어지지 않겠다 그 말이 무슨 말이겠어요? Вот что означает, что даже точка не исчезнет из Библии, что это, о чем это говорит? 점 하나와 같은 것들도 다 기억하신다는 얘기예요. Что 다 Господь 기억하신다. будет помнить даже одну точку. 신앙생활은 큰 일을 잘하는 데 있는 게 아니에요. Что наша духовная жизнь зависит не от каких-то больших великих дел, 그 사람의 진짜 능력은 потому что истинная сила этого человека 눈에 보이지 않는 사소한 것입니다. равняется, она, ну, и можно 눈에 보이지 обозначить 않는 작은 것. чем-то невидимым малым. 그것을 малым 하나님 앞에서 어떻게 заключается. 행하고 있느냐? И как ты исполняешь перед Господом вот это малое, самое 하나님은 малое. 그것을 보신다는 얘기예요. Я хочу сказать, что Господь на это обращает 그래서 внимание. 우리가 구원받은 후에 신앙생활을 할 때 И когда мы после спасения живем духовной жизнью, 어떻게 해야 될까요? как мы должны жить? 주님이 기록하신 모든 말씀에 주의해야 되는 Мы 겁니다. должны обращать внимание на все слова, 주님이 данные 주신 Богом. 모든 말씀에 주의를 하고 살아갈 때 우리는 주님 앞에 설 때 부끄럽지 않을 거예요. И когда мы будем обращать внимание на каждое слово, данное нам Богом, нам не будет стыдно стоять перед Богом. 목사님 потом 너무 Господом. 지나치게 얘기하십니다. Кто-то скажет, что пастор, вы слишком жестко 그런 말을 говорите. 들으면 숨 막힙니다. Дыхание спирает, когда вы говорите такие слова. Дышать тяжело. 숨 막혀야지요. Ну да, должно быть тяжело дышать. 왜? Почему? 이건 제가 한 말이 아니에요. Потому что это же не мои слова. 하나님께서 그렇게 말씀하셨기 Господь, 때문에 Бог так говорит. 우리는 우리의 부족함을 고백해야 될 Мы 뿐만 должны 아니라 нам не только признаваться в своих 주님의 недостатках, 작은 말씀 하나조차도 주의를 기울여야 된다는 사실을 기억할 필요가 а 있어요. помнить всегда о том, чтобы хотя бы в малом слове Господа должны быть очень внимательны и исполнять. 시편 118편 6절입니다. 118-й Псалом, 6 стих. Псалом 118, 118편 6절입니다. 6 стих.
자, 같이 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем, кто найдет. 118-й псалом. 시편은 성경 중앙 가운데 있습니다. Псалом находится как раз к середине Библии, 6 стих, страница 625. Псалом 118, стих 6. «Тогда я не постыдился бы, взирая на все заповеди Твои». 내가 주의 모든 계명에 주의할 때에 Когда я буду взирать на все заповеди 여기 Господа. 모든 계명은 10계명을 말하는 게 Тут 아닙니다. под всеми заповедями подразумевается не 10 заповедей. 우리에게는 기록된 하나님의 말씀인 성경을 얘기하는 거예요. Здесь имеется в виду записанное Слово Божие, то есть Библия. 성경에 기록된 모든 말씀에 주의할 때에 비로소 우리는 주님 앞에서 부끄럽게 되지 않을 И 겁니다. когда мы будем внимательны ко всем словам, написанным в Библии, вот тогда нам не будет стыдно, мы не постыдимся перед 그런데 열 Господом. 문화를 남긴 사람은 Но вот человек, который приобрел 10 миль, 지극히 작은 것에 충성했다고 칭찬을 받았죠. Господь Бог похвалил его за то, что он был в малом верен. 큰 것뿐만 아니라 작은 것까지도 신경을 썼다는 얘기예요. Получается, что он беспокоился не только о больших делах, но и даже о маленьком 자, деле. 그런데 두 번째 다섯 문화를 남겼다고 했습니다. Теперь второй пришел и говорит, что мина его принесла 5 миль. 상급이 있습니다. Но тут его ожидает награда. 너도 다섯 고을 권세를 차지하라. И ты будь над 5 городами. 한 문화당 한 고을을 주셨잖아요. Действительно, за одну мину он дает 1 город. 남긴 대로 Вот 주셨습니다. как оставлено, столько и 공평하게 дается. 주셨습니다. То есть крайне справедливо 자, дается. 그런데 열 문화를 남긴 사람과 다섯 문화를 남긴 사람의 차이가 뭐예요? А в чем разница между тем рабом, который оставил 10 мин, и тем, который всего 5 приобрел? 뭐가 없어요? Чего нет? 칭찬이 없어요. 칭찬이. Хвалы нет, похвалы нет. у 지극히 второго. 작은 것에 충성했다는 말이 없단 말이에요. Нет этого слова у второго раба, второму рабу, что ты был малым верен. 이 사람 어떻게 신앙생활했을까요? То есть получается, как он жил духовной жизнью? 구원을 받은 다음에 После получения спасения 큰 것에는 충성했어요. он 큰 был 것에는. верен в большом. 근데 작은 것은 충성하지 А 않았다 그 вот в 말이거든요. малом он не был верен. Вот о 그런데 чем 주님은 речь. 작은 것까지 충성하는 것을 보시는 거예요. Но Господь Бог смотрит, насколько человек был верен и в малом. 자, 현대적으로 이것을 얘기를 해볼까요? Давайте переведем это все на нынешнее время. 자, 현대적으로 좀 봅시다. Посмотрим, как обстоит 자, сейчас. 주일에 우리가 모였습니다. Вот в воскресенье мы собрались. 자, 이건 큰 것에 해당하는 거예요. 큰 것에. Это относится к чему-то большому. 대부분의 사람들이 주일에는 나와요. В основном-то люди приходят в церковь в воскресенье. 주일에 안 나오는 사람에 대해서는 우리가 말할 필요 없고요. Мы не будем говорить о тех, которые по воскресеньям не ходят. 보편적으로 주일에는 나와요. Вот обычно они в воскресенье 자, приходят. 그런데 Но 월요일부터 토요일까지의 그리스도인으로서 내 모습을 보세요. вот обратите на свой облик, как мы живем от понедельника до субботы, вот как христиане. Как мы 주일 живем. 오전의 내 모습과 Посмотрите на свой облик в воскресенье до обеда. 나머지 날들의 내 모습이 같습니까? И затем, как я живу остальное время, вот схожи, мы схожи. 교회 안에서 나는 그리스도인입니다. То есть в церкви, внутри церкви я христианин. 여러분 교회 밖에서도 동일한 그리스도인의 모습으로 살아가십니까? Но живем ли мы точно так же, как христиане, находясь вне церкви? 얼마 전에 недавно 지난주에 하계 수양회가 있었습니다. Вот на той неделе была летняя конференция. 많은 사람이 참석했습니다. Многие люди участвовали. 큰 겁니다. 큰 Это 거. великое, большое. 근데 작은 거는요. А вот малое. 여러분 하루 생활 중에서 성경을 읽습니까? Читаем ли мы Библию каждый ежедневно? 주님께 무릎을 꿇습니까? Встаем ли на колени перед Господом? 성경 언제 읽습니까? Когда мы читаем Библию? 눈 뜨자마자 읽습니까? Как только открываем глаза, 아니면 читаем. 할 일 다 하고 시간 남으면 Либо 읽습니까? все свои дела сделаем, в оставшееся время читаем. 아니면 주일이면 먼지 털어가지고 들고 Либо в 나오십니까? воскресенье стряхнем пыль с Библии, потом приходим сюда. 매일 읽으세요, 매일? Каждый день читаете. 사람은 보통 하루에 3번 밥을 먹어요. Вот человек 3 раза в день кушает, да? 내 육신을 위해서는 А вот ради своей плоти, да. 3번을 식사를 합니다. Мы 시간을 3 내서. раза кушаем, уделяя время на 사람이 это. 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입에서 나오는 모든 말씀으로 살 것이니라. Но не хлебом единым жив человек, а Словом Божьим, исходящим из уст 하나님이 Божьих. 주신 그 영혼을 위해서는 무엇을 잡수십니까? А вот ради души, которую Господь Бог дал нам, чем мы питаемся 매일의 삶 속에서 в ежедневной жизни? 무엇을 먹고 내 영혼을 위해서 무엇을 Чем мы 잡수시냐 그 말이에요. питаемся для своей души?
성경 없이 어떻게 그리스도인의 삶을 살 수 있단 말입니까? То есть я хочу сказать, как без Библии можно жить христианской жизнью. 모스크바 시내에 도로 표지판이 없다면 어떻게 되겠습니까? И если бы не было дорожных знаков в Москве, в 모든 городе, 자동차가 얽히고 설켜서 어느 Это 길로 был бы 가야 될지 хаос 제 방향을 찾지 못할 на дороге, 거라고요. да, и машины не знали бы, куда двигаться, в каком направлении. 하나님이 왜 성경을 Для 주셨습니까? чего Бог дал Библию? 하나님은 성령으로 우리를 인도하시는데 Если Бог ведет нас через Духа Святого, 성령은 성경을 사용하십니다. 하나님의 а 말씀을. Дух Святой использует Библию, Слово Божие. 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가지라. То есть духовный меч, то есть Слово Божие, имей в себе. 그런데 내가 가는 곳마다 성경은 나와 함께 합니까? Но где бы я ни был, Библия следует за мной. 주일에만 나하고 함께 Либо в 합니까? воскресенье она идет со мной, 월요일은 여러분 성경과 함께 а 합니까? в понедельник мы с Библией находимся. 성경 안 가지고 다닐 거면 Если мы не хотим носить Библию, 틈만 나면 안 볼 것 같으면 если как только есть время, мы не хотим читать, 방법 딱 하나 있어요. 가르쳐 드릴까요? хотите, я вам научу одному способу. 성경 안 가지고 다니는 사람이 신앙생활을 할 수 있는 방법 Вот человек, который не носит с собой Библию, ну как он может жить духовной жизнью? 어떻게 하면 될까요? Как вы думаете, какой тут способ есть? 성경 다 외워가지고 머릿속에 Просто 집어넣고 다니세요. выучить Библию, все держать в голове. 다 외울 자신 없는 사람은 Но кто не уверен в том, что он сможет выучить, 어디 가든지 가지고 다니세요. 어디 가든지. куда бы он ни пошел, он должен 도대체 носить 무엇을 Библию. 먹고 살려고 하십니까? Чем он будет жив, чем он будет жить TV와 тогда? 인터넷에서 쏟아져 나오는 그 정보를 먹고 사시겠습니까? Вот эта информация, которая льется с телевидения и радио, 여러분 나머지 날은 무엇으로 먹고 사시냐고요? вот оставшиеся дни, чем мы питаемся, кормимся? 주님은 교회 안에서요 성경 읽었느냐고 우리는 안 묻습니다. Господь Бог не спросит нас, ты читал Библию? 기도했냐고 교회 가운데서 저도 안 묻습니다. И в церкви я не спрашиваю, ты молился или нет. 그런데요 Но 하나님은 그 작은 것들을 보고 Но 계십니다. оказывается, Господь видит все, даже в малом. 오늘을 하루를 살 때 И когда мы проживаем один день 내가 сегодня, 어떤 얼굴 표정으로 사셨는지 기억하시겠습니까? вот я запомню, вот с какой выражением лица я прожил этот день. 밑으로에서 지나치는 사람들과 똑같은 얼굴 표정입니까? Или у меня такое же выражение лица было, как в метро, когда мы встречаемся с людьми. 그러면 우리가 крайними. 그리스도인인 것이 도대체 어떻게 나타나요? Ну так как мы можем показать в итоге, что мы христиане? 너희는 세상의 빛이라고 했으니까 Если сказано, что вы являетесь светом этому 그리스도인이 있는 миру, 곳에는 а где христиане? 빛과 같은 밝은 모습들이 나타나야 되는 게 Должно 맞잖아요. быть что-то светлое, яркое, да, как свет. Вот мы должны являть этот свет. 전도서에 보면은 В книге Екклезиаста 구원을 написано, 받은 사람은 그 눈빛조차 다르다고 얘기했거든요. написано, что у спасенного человека это взгляд 왜 отличается. 그런데 내 얼굴에는 세상 사람들과 똑같은 표정이 А 나타납니까? почему же я через свое лицо проявляю такое выражение, как будто я не отличаюсь от мирских людей? 이유가 있겠지요. Видимо, есть причина. 자기 자신이 가장 잘 알 겁니다. Каждый сам себя 나는 очень хорошо 그리스도인이라는 이름은 있지만 хорошо знает, что да, я ношу имя христианина, 대부분의 삶 생활 속에서 시간 속에서 나는 그리스도인답지 않았던 거예요. но в основном в свое время в этой жизни я не показываю, что я христианин. 사람의 눈은 속일 수 있어도 Можно обмануть человеческие глаза, 목사의 눈은 속일 수 있어도 можно обмануть глаза пастора, 하나님의 눈은 속이지 못합니다. но очи Господа мы не сможем обмануть. 우리가 밝은 모습으로 살지 못하면서 Мы не можем жить вот такой яркой жизнью, 교회 안에 모였을 때 светлой. 형제님, 자매님 사랑합니다. И собираясь в церкви, говорим, признаемся в любви брату, сестре. 외식이라고 하나님은 Но 말씀하실 거예요. Господь говорит, скажет, что это лицемерие. 그 외식이 하나님의 심판을 부를 거다고요. Это 책망을 лицемерие 부를 거라고요. вызовет в итоге как бы, отношение от Господа, обличение и критику. 다섯 문화 남긴 사람은요. А человек, оставивший 5 мин, 지극히 작은 것에 충성했다는 칭찬이 없어요. он не получил похвалы от Господа, что был верен в малом. 큰 것에는 충성했지만 Может быть, он был верен в большом, 작은 하루하루의 삶 속에서는 지극히 작은 것에는 충성 안 한 но 거예요. ежедневно в своей жизни, в очень малом, он не был верен. 이윤을 남겼지만은 Он принес какой-то проценты, 조심하지 않았어요. но 작은 것까지. он не был до конца внимателен. 계시록 2장 3장에 보면은 교회에 대한 칭찬과 책망이 있습니다. Во 2 и 3 главах Откровения мы читаем о церквах, как Господь Бог какие-то церкви похвалил, какие-то 하나님은 порицал. 완벽하게 행한 것만 칭찬하시는 게 아니에요. Вы не думайте, что Господь Бог хвалит только за что-то совершенное, за идеальное 잘한 что-то. 것은 칭찬하시지만 За хорошее Он хвалит, но 잘못한 것은 책망하시는 하나님이에요. если что-то не так поступаем, Господь Бог обличает
ругает, 그래서 오늘날 осуждает. 대부분의 사람들은요. И на сегодняшний день в основном люди, 그 중에서 신앙생활을 잘한다고 하는 사람이 то есть среди тех людей, которые утверждают, что они живут хорошей духовной жизнью, 5문화 정도 남겼을 거예요. то, 5문화. скорее всего, это те люди, которые приобретут всего 5 мин, 그런데 그 приобретают. 5문화 남긴 사람도 아주 소수에 불과할 거예요. Но эти даже 5, приобретшие 5 мин, относятся к небольшому количеству людей. 그런데 대부분의 그리스도인이라는 이름을 가진 사람들은요. Но в основном люди, несущие имя христианина, 한 문화를 수건에 싸서 땅속에 묻은 사람이에요. это те люди, которые взяли, завернули одну мину в платок и 자, закопали. 이 사람은 한 문화를 받아가지고 Этот человек, получив одну мину, 수건에 싸가지고 보관해 버렸어요. завернул платок и сохранил. 자, 예수님이 주인이 돌아와서 뭐라고 И 얘기합니까? что же говорит тогда хозяин, возвратившись ему? 이 악한 종아. И говорит ему, 자, так, 이 악한 종아 22절. в 22 стихе говорит, лукавый раб. 자, 악한 종이라고 Он 말씀하셨습니다. говорит тут лукавый раб, на самом деле нечестивый раб. 네 말로 너를 판단하노니 Ты знал, то есть твоими устами буду 내 судить 주인은 тебя. 엄한 사람이니까 Вот, поскольку я человек-то жестокий, 이 한 문화 잃어버리면 안 되니까 싸서 보관했다는 거잖아요. то есть означает, что вот ты вот, чтобы не потерять эту мину, взял и завернул платок и сохранил. 자, 주인의 얘기를 들어보십시오. А теперь подумаем, что же сказал хозяин. 자, 23절 같이 Господин. 읽어보겠습니다. В 23 стихе. «Для чего же ты не отдал серебра моего в оборот, чтобы я, придя, получил его с прибылью?» 같이 읽어봅시다. Давайте вместе прочитаем еще раз. 23 стих. «Для чего же ты не отдал серебра моего в оборот, чтобы я, придя, получил его с прибылью?» 자, 그러면 Тогда... 그 말이 뭐예요? так, то есть нет такого слова, ну ладно. 예, 네가 주인을 안다면 Хорошо, если ты знаешь господина, 하나님을 잘 안다면 то есть если ты хорошо знаешь Бога, 어찌하여 네 은을 은행에 두지 아니하였느냐? отчего же ты не отдал серебра моего в оборот, то есть в банк не отдал? 자, 이 은행이 뭘까요? А что здесь имеется в виду под банком? В других переводах там банк имеется. 왜 은행에 두지 은행이 뭘까요? Вот что означает тут банк тогда? 뭐라고 Как вы 생각하세요? думаете, под банком что имеется в виду? 예? 천국이래. 천국? Царство Небесное. 아니 우리가 땅에 있는데 어떻게 천국에다가 둘 수는 А 없잖아요. если мы же на земле, мы не можем туда положить-то. Царство Небесное пока. 어찌하여 은행에 맡겨두지 않았느냐? Отчего же ты не отдал серебра моего в 여러분, банк, в оборот? 이 땅에 하나님의 은행이 있습니다. Вы знаете, на этой земле есть своеобразный Господний банк. 뭘까요? Как вы думаете, что это? 하나님이 이 땅에 허락하신 주님의 몸된 교회를 얘기하는 거예요. Здесь 교회를. имеется в виду тело, которое Бог допустил на этой земле, которое является телом Христовым. 그래서 문화를 은행에 맡겨두었다면 И поэтому, если бы он это серебро пустил бы в 그러면 оборот, 이자라도 남기지 않았겠느냐 그 хотя 말이에요. бы, чтобы я, придя, получил прибыль хотя бы. 자, 돈 버는 재주가 없으면 장사해서 돈 버는 재주가 Но 없으면 если торгуя, нет у тебя таланта зарабатывать деньги, 이자를 주는 은행에 맡겨두면 손해는 хотя бы 나지 않아요. нужно 이익이 было 되는 бы 거예요. отдать в банк эти деньги, чтобы получить проценты, и ничего бы не потерял. 자, 보세요. 생각해 봅시다. Вот давайте подумаем. 주님은 내가 돌아오기까지 장사하라 그랬어요. Ведь Господин повелел, да, сказал, Господь Бог тоже повелел, чтобы пустили в оборот, 그런데 이 пока я 한 не 문화를 받은 возвращусь. 사람은 Но человек, получивший одну мину, 장사를 했습니까? 안 вот он 했습니까? торговал, пустил в оборот или нет? 안 했습니다. Нет. 그는 불순종했다 그 말이에요. Он проявил 불순종. непослушание. 주인의 말에 불순종했습니다. Проявил непослушание словам 장사하라 그 Господина. 말은 이윤을 남기라 그 말이고 Пусти в оборот, это означает принеси проценты, прибыль. 썩지 않을 영원한 것을 남기라는 얘기예요. Это означает, что оставь нетленное и 이 вечное. 세상의 대부분의 것들은 썩는 것들이에요. Потому что все на этой земле почти все тленное. 그런데 주님과 주님의 교회와 하나님의 말씀과 연결된 것들은 썩지 않는 거예요. Но то, 영원히. что связано с Богом, с небесами, со Словом Господним, это вечно нетленное. 자, 이 사람은 문화를 쌓아가지고 싸서 보관했잖아요. Итак, этот человек завернул мину, сохранил, 자, то есть он не закопал. 구원을 받았어요. Получил спасение. 구원을 받은 사람인데 Получивший спасение этот человек. 구원받은 무리 가운데 연결이 안 돼 버린 거예요. Но этот человек не прикрепился к церкви, где собираются спасенные люди.
구원을 받았는데 вот получил спасение, 교회에도 출석을 하는데 или вроде бы посещает церковь, 교회의 일들과 연결이 안 돼요. но он не связан с церковными делами. 함께 주님을 위해서 복음을 위해서 사는 것에 힘을 더하지 않아요. То есть он не прилагает силы, чтобы вместе еще больше, слушая Слово Божие, Евангелие, жить для Господа. 복음을 전하는 곳에 참여하거나 협력하지 않아요. Он не соучаствует и не прилагает свои силы в деле благовествования. 만약에 그랬다면 Если действительно это так, 이자라도 얻었을 것이다. вот если бы хотя бы проценты бы мог принести, 하나님께로부터 상을 받았을 것이다 그 да, 말이에요. если бы он действительно послужил бы, мог бы хотя бы награду получить от Господа. 그래서 무리 가운데 구원 얻은 무리 가운데 거하면은요 문화를 절대 뺏기지 않아요. Если человек 이자가 남기 находится 때문에. среди спасенных людей, он никогда не потеряет милу, 보세요. да, не отнимет, 내가- принесет прибыль 내가 наоборот. 전도는 못해도 Хорошо, вот я не умею благовествовать, 복음 전하는 그곳에 함께 했어요. но я был в том месте, где благовествуется. 그러면 뭐가 생기는 И 거예요? тогда что появляется? 이자가 생기는 거예요. 이자가. Прибыль, проценты появляются. 그런데 내가 전도도 못했어요. Ну вот я не смог не 그런데 복음 благовествовать. 전하는 곳에도 함께 안 했어요. И даже не был в том месте, где благовествуют. 이 사람 나중에 어떻게 돼요? И что будет с этим человеком потом? 그 한 문화를 뺏기게 되는 거예요. Это одна мина отнимется от него, у него. 한 고을을 뺏기는 한 도시를 То есть 빼앗겨 он 버리는 거예요. лишается одного города. 예를 들어서 Например, 베제르부르크가 나의 도시라면 вот если, 나의 소유라면 если Санкт-Петербург принадлежит мне, это мой город, 그런데 주님 앞에 섰을 때 이 но вот когда я предстану перед Господом, 도시 뺏겨요. Господь отберет этот город, 그 얘기입니다 지금. отнимется этот город. Вот 그래서 о чем речь. 무리 가운데 거하면은요 빼앗기질 않는 И 거예요. когда будем пребывать среди спасенных, не отберется. 빼앗기기는커녕 이자가 늘어나는 Не 거예요. то, что отберется, наоборот, прибыль умножится. 요한 1서 2장 1 Иоанна, 2 глава. 2장 28절입니다. 2장 28절입니다. 1 Иоанна, 2 глава, 28 стих. Послание Иоанна, 2 глава, страница 181. 같이 읽어보겠습니다. 2 глава, 28 стих. Читаем вместе. «Итак, дети, пребывайте в нем, чтобы, когда он явится, иметь нам дерзновение и не постыдиться пред ним пришествие его». 주님이 다시 오시면 Когда Господь опять явится, 우리가 주님 앞에서 부끄럽지 않게 돼야 됩니다. 부끄럽지 않게. мы не должны постыдиться пред ним. 구원받은 사람들에게 하는 말이에요. Это относится к спасенным людям. 누가 부끄럽게 될까요? А кто постыдится все же? 장사하지 않은 사람은 부끄럽게 되는 Тот, 거예요. кто не пустил в оборот, ему 지옥을 будет 간다는 말이 стыдно. 아니고 Здесь не идет речь о том, что он пойдет в ад. 구원받은 사람은 누구나 천국을 가지만 Спасенные люди, конечно, все пойдут в Царство 어떠한 Небесное. 상급과 영광도 없기 때문에 Но поскольку он не получит ни одной награды, 이게 никакой 부끄럽게 되는 일이에요. славы, 부끄럽게 되는 일. ему будет стыдно. 그래서 여기 성경에서 말하는 우리 그리스도인들에게는 천국에서 주실 상급과 영광과 기업이 준비가 돼 있어요. Поэтому в Библии говорится, что христиан в Царстве Небесном ждет награда и слава. 그걸 가장 쉽게 알 수 있는 것이 И очень легко об этом можно узнать. 출애굽한 이스라엘 백성들이 가나안 땅에 들어갔을 Вот 때 когда израильский народ после исхода из Египта оказался в пустыне, потом в ханаанской земле, 가나안 땅은 기업으로 약속이 돼 있었습니다. должен был попасть туда, ханаанская земля была обещана как удел, 근데 наследие 누가 для 더 них. 많이 차지하죠? Но кто больше возьмет, кому достанется больше удел? 전쟁을 치른 사람이에요. 전쟁을 Те, 치른 사람. которые участвовали в войне, 주님의 약속을 믿고 전쟁을 한 사람. те, которые поверили в обещание Господа и 합당한 участвовали 사람들이 땅을 더 많이 차지하는 в 거예요. войне, да, то есть достойные люди, им достанется больше удел. 가나안은 천국의 그림자인데 То есть ханаанская земля – это прообраз Царства Небесного. 그 천국에서 누가 기업을 많이 И 얻을까요? кто больше, кому достанется больше удел в этом Царстве Небесном? 주님 앞에서 합당하게 행한 자입니다. Тот, кто достойно себя вел перед Господом. 어떤 사람이 말합니다. И некоторые говорят, 나 구원 받아서 천국 가게 됐으니까 ну, поскольку я получил спасение, я попадаю в Царство 더 Небесное, 이상 필요 없대요. чего еще 천국만 가면 еще 되지. больше нужно? 상은 무슨 Ну, зачем мне 상 안 награда? 받아도 상관없대요. Мне все равно, будет награда или нет, главное попасть в Царство, говорят. 주님 앞에 서서 그 얘기 한번 해보십시다. Ну, нужно ему предстать сначала перед Господом 사람이 и 주는 상이 сказать 아니에요. эти слова. 사람이 주는 상이 Ведь 아니에요. эта награда дается не человеком. 러시아의 대통령이 Вот представьте, российский президент 당신에게 훈장을 주겠습니다.
줍니다. говорит, вам вручается орден. 그럼 단장하고 Вы нарядитесь, 크레물린으로 да? 안 달려갈까요? Разве вы не побежите в Кремль для получения 근데 어떤 사람이 награды? 그럽니다. А некоторые скажут, 나는 да, 대통령이 주는 상 따위는 필요 없어요. да мне не нужна эта награда от какого-то президента, 자, 이상한 사람이죠. странный человек, да? 이상하잖아요. 그런데 Это странно. 하나님이 상을 주겠다고 Но если 하는데 сам Бог дает нам 아예 나 награду, 상은 필요 없고 а я говорю, не нужна мне эта 그럼 награда, 뭐가 필요한데요? а что же тогда нужно? Что? 하나님이 주시는 상이 무엇인지 모르니까 그래요. Просто человек не знает, 그 영광이 어떠한 것인지를 모르니까 что за 그런다고요. награда, что за слава. 그래서 да? 여기서 한 문화라는 것은 Поэтому здесь под миной имеется в 구원받은 виду, 모든 그리스도인 각 사람에게 주시는 기본적인 상을 얘기하는 거예요. это под одной миной подразумевается основная награда, которая 그런데 дается всем христианам. 주 안에 거하지 않으면 Но если не будем пребывать в Господе 이 문화를 Иисусе, 은행 안에 은행에라도 맡겨두지 않는다면 если эту мину не отдадим хотя бы в банк для 주님의 교회 процента, 가운데 거듭난 사람들 가운데 함께 하지 않는다면 то есть не будем пребывать в церкви среди спасенных людей, 기본적인 상급조차도 то 빼앗긴다 그 даже 말이에요. основную награду мы не 그래서 이 한 получим. 문화를 가진 사람은 열 문화 가진 사람에게 자기의 문화를 뺏긴 거예요. Поэтому вот этого тот, который не принес ни одной мины, взяли у него мину, отняли и отдали принесшему 10 мин. 겨우 천국에 갔어요. То есть 겨우. еле-еле попал в Царство 근데 Небесное. 아무것도 없어요, Но 천국에서. там он ничего не 이것이 получит. 굉장히 царство. 부끄러운 일이 될 Это 겁니다. будет самое постыдное дело. 왜 그럴까요? Почему? 모두가 가지고 있어요. Потому что 모두가. у всех будет. 모두가 크고 작은 상급을 다 가지고 Большая 있는데 или маленькая награда у всех будет 자기만 иметься. 없어요. И только у него не будет. 어떻게 И 되겠습니까? что же? 이게 부끄러운 거예요. Вот что такое постыдно. 고린도전서 3장에 보면은 Если посмотреть 1 Коринфянам 3 구원받은 главу, 이후에 우리가 행한 일들에 대해서 불이 지나간다고 돼 있습니다. то есть сказал, что огонь пройдет среди дел, среди нас, спасенных людей. 구원받은 사람에게 불이 지나가는 것이 아니고 Не у человека, который получил спасение, пройдет 구원받은 огонь, 사람이 한 일에 대해서 불이 지나간다 그랬습니다. а огонь пройдет среди дел этого спасенного человека. 금은 보석으로 세운 사람은 Человек, 금은 보석으로 세운 사람 если золото превращается в сокровище, драгоценный камень, 안전합니다. то есть, да, тогда этот человек в безопасности находится. 값어치 있는 것으로 세운 사람의 자기 То есть, 신앙생활을. то есть этот человек очень ценит свою духовную жизнь. 그런데 Но 나무나 볕이나 이렇게 세운 사람은요. человек поставлен как дерево там, как 공력이 дрова, 지나가면 다 불타버려요. 아무것도 없어요. пройдет вот этот ветер и все сгорит, ничего не останется. 뭐 상이 없다 그 말이에요. Это 결국은. говорит о том в итоге, что не будет у него 여러분 награды. 그리스도인에게 주실 상급과 영광이라는 것은 작은 것이 아니고 주님이 약속하시고 말씀하신 거예요. И та награда, и та слава, которая ожидает христиан в Царстве Небесном, это не является чем-то малым. Это обещание самого Господа. 그러니까 나는 상급 필요 없다고요? И поэтому, когда я говорю, что мне не нужна награда, 그게 무슨 말인 줄 아세요? вы знаете, что я имею в виду тем самым? 나는 하나님 말씀에 불순종합니다라고 말하는 Он 사람이에요. говорит тем самым, что я проявляю непослушание Слову Божьему. 나는 불순종을 선언해 버린 То 거예요. есть я провозглашаю непослушание просто. 천국만 가면 된다는 사람 Человек, который говорит, главное попасть в Царство Небесное. 정말로 구원받았을까요? А он действительно получил спасение тогда. 생각해 봐야 돼요. Надо поразмыслить. 도대체 그런 말들이 어떤 마음에서 나오는지. От чего, из какого сердца исходят такие слова? 사실은 구원 얻은 마음에서 나오기 힘든 말이거든요. На самом деле сложно услышать эти слова от спасенного человека. 주님이 약속하셨는데, Если Господь обещал, 주님이 보상하시겠다고 и если 말씀하셨는데, сказал, что я возмещу тебе, 천국값만 가면 되고 나는 그거 다 필요 없다고요? а я говорю, что мне главное попасть в Царство Небесное, никакие награды мне не нужны. 이것이 겸손입니까? Это что, скромность? 교만입니다. Нет, это высокомерие. 하나님께 대적하는 말이에요, 주님에게. Эти слова противятся 그거는 Господу. 교만한 마음에서 나오는 얘기입니다. Эти слова исходят из надменного сердца 사람이 человека. 누구간데 Кто такой человек? 하나님이 말씀하시고 약속하신 것을 То, что Господь сказал и обещал, 나는 필요 없다. а Он говорит, что ему не нужно 그럼 это. 하나님이 내게 필요한 것이 무엇인지를 모르신단 말입니까? Тогда это что означает, что Господь не знает, что мне нужно, 하나님 나라에서도 내게 필요한 것들을 주님이 주시는 거예요. и то, что мне нужно в Царстве Небесном, Господь дает. 자, 고린도전서 3장 한번 1 찾아봅시다. Коринфянам, давайте откроем 3 главу. Первое послание к Коринфянам, глава 3. 9절 10절입니다. 그냥 10절 읽어봅시다. 206 страница, стих 10. 10 стих, 1 Коринфянам,
206 страница, читаем, 10 стих. «Я, по данным мне от Бога благодати, как мудрый строитель, положил основание, а другой строит на нем. Но каждый смотри, как строит». 기초가 튼튼합니다. Основание твердое, 이 крепкое. 기초가 예수 그리스도입니다. Это основание Иисус Христос. 그렇지만은 각각 그 위에 어떻게 세우기를 조심할지니라. Но каждый должен смотреть, должен быть внимательным, кто как будет строить на этом основании. 구원을 받았다면 Если получил спасение, 그 예수 그리스도의 은혜 위에 то на благодать Иисуса Христа 내가 어떻게 신앙 생활을 할 것인가 매우 중요합니다. очень важно, как я теперь буду жить духовной жизнью отныне. 구원은 시작이라고 말씀을 드렸어요. Я говорил, что спасение это только начало. 근데 천국만 가면 된다는 사람은 구원은 끝이라고 얘기하고 있는 Но 거예요. человек, который считает, главное попасть в Царство Небесное, и все, он говорит, что спасением все заканчивается. 하나님 말씀에 대적하고 있는 거예요. То есть он противится Слову Божьему. 자, 그리스도 터 위에 어떻게 세우기를 조심하라 그랬죠? Тут сказано, что что ты будешь класть на основании, будь внимателен. 12절, 13절 Каждый смотри, 읽어보겠습니다. что строит. 11 по 13 читаем. «Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы, каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытает дело каждого, каково оно есть». 구원받은 이후에 우리가 생활한 것에 대해서 Вот насчет нашей духовной жизни после спасения. 불이 지나갑니다. Огонь проходит. 값어치 없는 것은 다 불타버릴 거라 Огонь 그랬어요. испытает то, что не является ценным, все сгорит. 성경이 말하는 값어치 있는 것들만 남게 될 거예요. И останется только то ценное, о чем говорит Библия. 그래서 누구든지 그 위에 세운 공력이 그대로 있으면 상을 받고 14절 읽어봅시다. 14 по этому стих прочитаем. «У кого дело, которое он строил, устоит, тот получит награду». 15절 И 읽어봅시다. 이제. 15. «А у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Впрочем, сам спасется, но как бы из огня». 구원도 받았고 어떤 사람은 То есть некоторые получили спасение 주님을 위해서 한 일도 있어요. и что-то сделали для 이 Господа. 사람은 상을 받는다 그랬습니다. То есть этот человек получит награду. 근데 15절의 사람은 А 어때요? вот человек из 15 стиха, что его 전부 ожидает? 불타버렸어요. Все сгорит. 자기는 구원을 얻었습니다. Хотя он получил 자, спасение. 구원은 있는데 뭐가 없어요? Спасение есть, а чего нет? 상급이 없어요. 영광이 없어요. Награды нет, славы нет. 이게 부끄러운 거예요. Вот что такое. 그래서 Вот 불 он 가운데서 тем самым 얻은 구원이라고 말하는 постыдится. 겁니다. Поэтому говорится, что спасение как бы из огня. 롯과 같은 사람이죠. 롯과 Вот 같은 такой 사람. человек, как Лот. 아브라함을 떠났습니다. Он отошел от Авраама, 결국 다 불타버린 и в 거예요. итоге все у него сгорело. 생명은 얻었는데 Да, он-то спас свою жизнь. 소유는 다 Но все, что 잃어버렸어요. принадлежало ему, все имущество, все сгорело. 지옥은 가지 않았어요. Он в ад не идет. 의인이라고 Не попал. 성경은 말합니다. И Библия говорит, что он был праведником. 성경이 의인이라고 표현하지 않았으면 롯이 구원받았는지 우리가 알기도 어려워요. Вот если бы Библия не говорила, что он праведный, мы бы не могли догадаться, что он получил спасение или 성경이 нет. 의인이라고 말하지 않았다면 우리는 그가 구원받지 않은 사람이라고 말하기 쉬울 То 거예요. есть, 그 생활을 보면 если бы из Библии мы не узнали, что он был праведником, да, нам было бы очень трудно судить, что он был спасенным, да, судя по его жизни. 불 가운데서 얻은 구원. Спасение как бы из огня. 이런 사람들이 있을 수 있기 때문에 말씀하신 거예요. Вот есть могут быть такие люди, поэтому так говорится 아주 здесь. 쉽게 얘기해 봅시다. Давайте очень проще еще 불 поговорим. 가운데서 구원을 Просто. 얻었다. Вот спасение из огня он 주님 앞에 получил. 우리가 모두 모였는데 Вот мы все собрались перед Господом. 가장 멋진 옷을 입고 나아갔어요. И в самой такой нарядной, лучшей одежде 근데 불 предстали. 가운데서 얻은 구원은 뭘까요? Но вот спасение как бы из огня, что означает? 다 불타버려가지고 입을 옷조차 Все 없어요. сгорело и даже нет одежды. 벌거벗은 ноги. 몸으로 서 있는 То 거예요. есть он нагим уже стоит перед Господом. 그 천국만 가면 됩니까? Поэтому что, хотите только в Царство 보세요. Небесное попасть? 영원히 벌거벗고 섰다고 생각을 Вот 해보세요. представьте, что навечно будем мы стоять нагими. 다른 모든 사람들은 멋진 옷으로 단장하고 Все 섰는데 другие 영원히 будут вечно будут стоять нарядно, роскошно одежды. 아무것도 입지 않고 벌거벗고 А 서 мы 있어요. полностью ноги будем стоять вечно. 이렇게 생각하면 아주 간단해요. Ну, если вот так вот подумать, очень 왜 просто. 이렇게 극단적인 설명을 하셨을까요? 예수님께서. Вот 사도 почему же 바울은 апостол Павел приводит такие крайние примеры? 이것이 사실이기 때문에 Поскольку это факт, это истина. 주의하라고 우리에게 И 얘기하는 он 거예요. говорит нам, чтобы мы обращали на это 그 터 위에 внимание. 어떻게 세우기를 조심할지니라.
Поэтому смотри, что строишь на этом основании. 구원받았다고 자랑할 게 하나도 없어요. И нечего нам хвалиться, что получили спасение. 구원받은 거 감사합니다. Да, мы благодарим, что получили 근데 спасение. 이것은 끝이 아니고 Но это не конец. 주님 앞에 서는 날까지 До того дня, как предстанем перед 우리가 Господом, 어떻게 살아야 될 것인가 하는 문제가 남아 있고 есть проблема, как мы теперь должны жить. 주님이 돌아오시면 И когда вернется второй 각 раз 사람의 일한 Господь, 대로 갚아 주신다고 얘기를 Он 하신 сказал, 거예요. что по делам каждому воздаст. 그리고 주님께 받은 이 영광은 영원하다고 성경은 И 말합니다. Библия говорит, что слава, полученная от Господа, будет вечной. 그래서 열 고울 권세를 차지하라. И поэтому дается тебе в управлении 10 다섯 고울 권세를 차지하라. 10 городов, будешь управлять над 5 городами. 하나님께로 받은 영원한 영광을 이렇게 표현한 거예요. Вот эта вечная слава, которую мы получим от Господа, вот так 사람들이 이해하기 обозначается. 쉽도록 하기 위해서 열 고울, 다섯 고울 이렇게 Просто 말한 приводится 겁니다. пример в виде 10, 5 городов, чтобы людям было 주님이 주시는 понятно. 상급이 겨우 우리가 지금 이 땅에서 열 고울 권세를 차지하는 것과 같겠습니까? Неужели та награда, 훨씬 크지요. на самом деле, которая ожидает нас в Царстве Небесном, может ли она приравниться к этим 10 или 5 городам? 그런데 Нет, она будет намного больше. 눈에 보이는 것으로 설명해 주시기 위해서 그렇게 말씀하신 Но 거예요. Иисус просто приводит, так объясняет, что на примере вот видимого чего-то, чтобы нам было легче 자, понять. 그러면 이제 우리가 알아야 될 게 있어요. Хорошо, есть то, что мы должны знать. 도대체 무엇이 상이 될 것이냐 하는 문제입니다. Что же тогда станет наградой? 특별히 За что получим награду? 특별히 성경에 면류관이라는 표현이 있어요. Вот в 면류관. Библии есть такое особое слово, это венец, да? 상이라는 말도 있지만 면류관이라는 말이 Есть 있거든요. награда и есть слово венец еще. 이것은 매우 특별한 상이거든요. Это какая-то особая награда, правда? 그래서 도대체 Поэтому, 우리 삶 속에서 무엇이 면류관이 될 것인가 먼저 поэтому нужно 살펴봅시다. подумать, да, что я должен сделать в этой жизни, чтобы получить этот венец. 그런데 모든 운동 경기를 할 때는 Но вот когда все занимаются спортом, да, состязания бывают, 규칙이 아주 중요해요. 규칙이. очень важны правила. 법대로 경기해야 됩니다. То есть по правилам нужно соревноваться. Да? 운동장 밖에서 공을 찼는데 Вот 골이 그- 냈어요. Вот, допустим, на стадионе, да, гоняют мяч. И Да. попали. 운동장 밖에서 찼는데 공이 들어갔어요. Хорошо, это вне стадиона гоняли мяч, и мяч попал в ворота. 골인입니까 아닙니까? Это будет считаться голом? 아니잖아요. Нет. 왜 법대로 안 했기 Ну, 때문이에요. поскольку там никаких правил, это вне стадиона. 운동장 안에서 차야지 골인이 되는 А 거예요. в мяч нужно 1점이 되는 попасть в 겁니다. гол, когда внутри стадиона идет 우리가 신앙생활 состязание. 하는 것도 마찬가지예요. Это касается и нашей духовной жизни тоже 자기 самое. 생각대로 틀렸습니다. Если я так, как я думаю, как хочу, это неправильно. 내가 이렇게 하면 рассуждать. 하나님이 기뻐하시겠지. Если я буду вот так поступать, это Бог будет радоваться. 틀렸습니다. говорит. Нет, неправильное рассуждение. 법이 있어요. Есть закон. 성경에 기록된 대로. Тоже, как написано в Библии, да, 그래서 надо. 법대로 신앙생활을 하는 것이 매우 중요한 거예요. Поэтому очень важно по закону жить духовной жизнью. 자기 закону 생각으로 Божьему. 신앙생활하지 마세요. Пожалуйста, не живите духовной жизнью, как вы считаете нужным. 우리는 개인주의가 가득한 세상 속에 살고 있기 때문에 Да, мы живем в этом обществе, где очень развит индивидуализм. 신앙생활도 자기 개인주의로 하고 있어요. 자기 И 생각대로. получается, и духовную жизнь, духовную жизнь ведет так, как он считает нужным. 그리고 자기는 잘한다고 생각해요. И хвалит себя, что он правильно поступает. 나중에 хорошо. 다 불탑니다. А потом все это ведь сгорит. 하나님 말씀대로 신앙생활하지 않는 거 다 불타는 것들이에요. Все, что делается не по Слову Божьему, все сгорит. 주일에 교회에 나오기는 했는데 В воскресенье там пришли на богослужение. 몸은 교회당 안에 Тело находится внутри 마음은 церкви, а душа где 다른 곳에 находится? 있어요. В другом месте может находиться у кого-то. 법대로 안 한 거거든요. То есть 이건 не 헛된 поступает. 일이에요. То есть зря он время тратит, время 그 зря. 사람하고 안 나온 사람하고 무슨 차이가 있어요? Ну, тогда какая разница будет между этим человеком и тем, который вообще не пришел в этот день? 같은 거예요. 하나님 보실 때는. И в глазах Божьих они 교회 будут 왔어요. одинаковы. Либо пришел в церковь, 실컷 졸다 갔어요. вдоволь вздремнул, поспал и ушел. 안 나온 것하고 뭐가 달라요? И какая разница между тем человеком, который вообще не пришел? 똑같아요. Равная позиция. 하나님은 모든 것을 То 보신다니까요. есть Бог 정확하게. смотрит на все, Он четко 그래서 смотрит на все. 법대로 말씀대로 신앙생활하는 것이 매우 중요한 Поэтому 거예요. очень важно нам жить по Слову, по закону Божьему. 말씀대로 하지 않으면 Если не будем по Слову, 우리는 외식하게 되는 거예요. то мы будем 외식하게. просто лицемерами. 다른 사람 눈에 보이게 한다고요. Для того, чтобы показаться в глазах других людей. 제가 이해할 수 없는 것은 Вот то, что я не могу понять, 사람들이 왜 교회당에 나와서 목사에게 그렇게 잘 보이려고 하는지 я не 모르겠어요. знаю, почему люди приходят в церковь и так хотят показаться хорошим в глазах 그 사람의 пастора. 하나님은 목사네요. Получается, для этого человека Богом является пастор. 그렇습니까? Разве так?
우리는 하나님을 섬겨요. Мы-то служим Богу. 우리는 목사, 신부를 섬기는 게 아니라고요. Мы не служим ни пастору, священнику. 목사한테 눈 맞추고 잘 보여서 뭐 하게요? Что же мы стараемся так угодить пастору? Что толку от этого? 하나님께 잘하도록 힘쓰세요. Старайтесь угодить Богу. 자, 성경 찾아보겠습니다. Давайте откроем Писание. 디모데후서 2장 5절. 2 Тимофея, 2 глава, 5 стих. 디모데후서 2장 5절입니다. 디모데후서 2장 2 5절. Тимофея, 2 глава, 5 стих, страница 257. 2 глава, 5 стих, 257. Если же кто и подвязается, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. 경기하는 자가 법대로 경기하지 아니하면 멸류관을 얻지 못할 것이다. То есть имеется в виду, кто участвует в соревновании, если не по правилам он участвует, не получит никакой награды. 당시에 로마가 지배하는 Вот в то время 세상이었기 때문에 этот был мир, когда правила Римская империя. 고대 올림픽과 같은 경기들이 있었을 И 거예요. были вот как в древние времена Олимпийские игры. Да? 그래서 우승자에게는 멸류관을 줬거든요. И кто занимал первые места, получал венец. 그래서 법대로 경기해야 된다. И поэтому по закону, законно нужно состязаться. 우리는 성경의 울타리 안에서 말씀대로 신앙생활해야 То есть 됩니다. мы должны жить, то есть вести духовную жизнь внутри этого забора, да, своеобразного забора, то есть 그 사람에게 Библии, 멸류관을 주십니다. внутри слова его, и тогда получим венец. 고린도전서 9장에 보면 первый- 썩지 아니할 멸류관이라고 있습니다. 1 Коринфянам, 고린도전서 9장 25절. 9 главе, 25 стихе говорится о нетленном венце. 1 Коринфян, 9 глава, 25 стих. 고린도전서 9장 25절입니다. 9 глава, 25 стих, 같이 страница 읽어보겠습니다. 211, читаем вместе. «Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного». 읽어주는 성경 듣지 마시고요. Пожалуйста, не слушайте только то, что вам читают. 같이 읽자고 말 안 해도 Даже если я не говорю, давайте вместе 읽을 читать, 때 같이 읽으세요. желательно, чтобы вы вместе читали. 전화 통역하시는 분의 눈이 필요한 게 아니고 Потому что тут не требуются глаза, либо мои, либо переводчика. 여러분의 눈으로 읽으세요. Чтобы вы 여러분의 입술로 своими 읽으세요. глазами читайте, своими устами что-то произносите. 그래서 여기 보면은 И вот мы видим в 25 стихе. 이기기를 다투는 자는 모든 일에 절제한다. Все подвижники, да, кто хотят победить, они воздерживаются от всего. 그들은 썩지 아니할 멸류관을 얻고자 하기 때문이다. Но они те-то для получения венца тленного будут 구원받고 стараться. 신앙생활을 하는데 А вот мы, то есть те люди, которые получили спасение, живут духовной жизнью, 자기의 말과 но свои слова, 자기의 행동을 свои поступки, 하나님 말씀을 따라서 절제하는 사람 있잖아요. то есть они воздерживаются, да, во всем по Слову Божьему. 이 사람에게는 Есть такие. 썩지 아니할 영원한 멸류관을 주겠다고 И 했습니다. вот они как раз получат нетленный вечный венец. 신앙생활에는 절제가 필요하다는 얘기입니다. То есть речь 절제. идет о том, что в духовной жизни вот требуется воздержание. 공부를 잘 좋은 성적을 내려면 Чтобы иметь хорошую успеваемость. 하고 싶은 거 다 하고 좋은 성적 내기 Ты не 어렵잖아요. получишь хорошие оценки, если будешь делать все, что ты захочешь, а потом остальное время посвятишь занятиям. 신앙생활도 마찬가지예요. Это касается и духовной нашей жизни. 자기 몸을 가볍게 해야 됩니다. То есть мы должны держать тело налегке 주님 만날 때까지. до встречи с Господом. 신앙생활을 하는데 나를 무겁게 하는 것들 있잖아요. Вот есть то, что делает тяжелым меня, да, во время 이런 것은 전부 духовной 다 벗어 жизни. 던져야 되는 То есть это 거예요. нужно все отбросить, снять и выкинуть. 어떤 친구는 내가 주님 섬기는데 방해가 되는 친구가 Вот 있거든요. есть такой друг, который мешает мне в служении Богу. 그러면 그 친구하고 Ну, тогда- 관계 끊어야 됩니다. Просто нужно расстаться с этим другом, порвать все 어떤 나쁜 отношения. 습관 있잖아요. Либо есть какие-то вредные привычки. 죄 짓게 하는 습관들 있잖아요. Вот есть такие привычки, из-за чего я совершаю согрешение. 과감하게 Грешу. 끊어내야 됩니다. 벗어버려야 됩니다. Смело, 그런 дерзновение 것들 должен 절제하지 просто 않으면 안 돼요. отсечь, если в этом я не проявлю воздержание, нельзя. 교회 안에서 И внутри церкви. 자기 하고 싶은 말 다 하고 살지 않아요, 아무도. Никто же ведь не живет так, который все хочет, высказывает. 하고 싶은 말 다 하고 산다 그 말이 뭐겠어요? Вот что я имею в виду, когда человек живет так, что высказывает 절제하지 все, 못한다 그 말이에요. что он 절제하지 хочет 못한다. говорить, значит, он не имеет воздержания, не 해야 될 умеет. 말이 무엇인지, Вот что он должен говорить, 하지 않아야 될 말이 무엇인지 и какие слова он не должен произносить. 분별을 해서 Он должен различать это.
마땅히 할 말을 해야 돼요. 덕이 되는 말을 И 해야 돼요. говорить все слова ко благу, 다른 사람에게 유익이 되는 말을 해야 чтобы это 돼요. было на пользу другому человеку. 서로 사랑할 수 있는 말을 해야 되는 Слова, 거예요. чтобы действительно, чтобы там была любовь друг к другу. 마음을 나누는 말들, А когда есть слова, которые разделяют друг 다른 사람을 друга, 판단하는 말들, когда мы осуждаем кого-то, 이런 거는 절제해야 되는 в этом мы 거예요. должны 예를 проявлять 들면 послушание. Например, 그 절제하는 사람에게 면류관이 있는 거예요. потому что кто воздерживается, он получает венец. 그리스도인은요, 입부터 바꿔야 돼요. То 말하는 есть 법부터 바꿔야 돼요. христиане должны меняться уже начиная со своей речи. 우리 이미 어른이지만은요, Ну, мы-то уже взрослые, 우리는 세상에서 너무 오래 살았기 때문에 но поскольку мы уже долго прожили в этом мире, 세상에 말하는 방법대로 말을 해요. и часто говорим так, как говорит этот мир. 주님의 교회입니다. Но ведь это церковь Божья, 주님의 법이 있습니다. Господня, есть 주님의 질서가 있습니다. законы Господни, 거듭난 есть 사람은 порядок. 거듭난 사람은 자기 혀부터 통제해야 됩니다. Поэтому рожденные свыше люди должны контролировать, начинать свой язык. 사람이 짓는 대부분의 죄가 혀에서 나온다는 거 Вы 아십니까? же знаете, да, все грехи, все эти согрешения исходят из наших уст. 신앙이 성숙한 사람은 자기의 혀를 잘 다스립니다. Человек зрелый в вере, он очень хорошо контролирует свою речь. 이거 잘 못하면 А если в этом он не имеет 이거 화가 успеха, 돼요. 화가. то это превратится в горе для 이 него. 땅에서도 На этой земле также. 조심해야 됩니다. Поэтому будем внимательны. 그래서 осторожно. 그리스도인답게 말하는 법을 배우세요. То есть давайте учиться, вот как должны на самом деле говорить христиане. 자기의 입술의 말들을 조금 살펴보세요. Понаблюдайте за речью своей. 하루 종일 내가 하는 말들의 내용이 무엇인지, Вот о чем я целый день говорил, 내가 어떤 방식으로 말하고 있는지. как я выражал свои слова. 어떤 사람들은 입만 벌리면 마치 싸우려드는 것 같아요. Некоторые открывают свои уста, как будто хотят драться, с кем-то ругаться. 말 듣는 순간 마음 상하게 돼 И 있어요. поэтому человек, который слушает эти слова, тоже 그 말하는 обижается. 방식을 바꾸지 않으면 Обижается. Если мы не потеряем стиль своей речи, 전도 못합니다. мы не 복음 못 мы 전합니다. не сможем благовествовать. другим. 함부로 말하는 사람에게서 무슨 얘기를 듣고 싶겠어요. Поэтому вряд ли человек хочет услышать от человека, который что попало говорит. Как 무엇보다도 попало. 형제 자매들을 대할 때 Прежде всего, когда мы общаемся с братьями и сестрами, 주님 대하듯 하세요. 주님 대하듯. давайте будем, как будто мы относимся к Господу, вот так относиться. 구원받지 않은 사람 우리보다 열등한 거 못한 거 아니에요. И то, что не спасенный человек, это не значит, что он ниже нас, что-то 내가 не 무슨 더 умеет. 구원받아서 수준이 더 높습니까? От того, что я получил спасение, что становлюсь на уровень выше, 그 구원이 나에게서 나왔습니까? 내 А что? 능력입니까? это спасение я сам себе, 하나님의 은혜잖아요. это же по благодати Божьей 원래 나한테 получил. 없던 거잖아요. То, что у меня не было 나도 받은 изначально, 거잖아요. я ведь тоже получил от 구원 안 Бога. 받은 사람 무시해도 됩니까? Поэтому могу ли я игнорировать неспасенного человека? 잘못됐습니다. Это неправильно. 나하고 설령 조금 다른 믿음의 내용을 가지고 있어도 И даже у него, он неправильно как-то не так верует, чем я. 존중할 줄 알아야 Мы 돼요. должны уметь его уважать. 구원받지 않았어도 하나님 안 믿어도 Даже не верует в Бога, не спасенный. 존중해야 됩니다. Мы 충분한 должны 이유가 있어요. уважать. На это есть причина, довольно много причин. 하나님의 형상대로 지음을 Он 받았기 тоже 때문입니다. создан по образу Божьему. 자, 그래서 поэтому- 절제하는 신앙생활을 하는 사람에게는 썩지 아니할 면류관을 주시겠다고 Поэтому 얘기를 했습니다. человек, умеющий воздерживаться в своей духовной жизни, его ожидает нетленный 여러 венец. 가지 상급 중에서 특별히 면류관으로 표시된 것들은 И среди разных наград, особенно венец, 그리스도인의 생활에 아주 중요한 문제입니다. свя- 그래서 면류관이라고 별도로 вопрос 얘기한 거예요. венца очень тесно связан с нашей духовной жизнью, как христиан. Поэтому говорится, это венец. 빌립보서 4장 1절입니다. Филиппийцам 4 глава, 1 стих. Послание к филиппийцам, 4 глава, 1 стих, страница 242, 4 глава, стих 1. Филиппийцам, 242 страница. Читаем. «Итак, братья мои возлюбленные и вожделенные, радость и венец мой, стойте так в Господе, возлюбленные». 자, 여기 기쁨의 면류관입니다. Тут написано радость и венец мой. 자, 누가 이런 기쁨의 면류관을 받습니까? Кто получит этот венец радости? 나의 사랑하고 사모하는 형제들, Братья мои возлюбленные и 나의 기쁨이요 вожделенные, 면류관인 사랑하는 자들. радость и венец мой. Вот 바울이 вы, возлюбленные. 바울이 복음을 전해서 구원받은 사람들을 말하는 거예요. Здесь имеется в виду спасенные люди, которым сам Павел благовествовал. 데살로니가전서 2장 19절. 1 Фессалоникийцам, 2 2장 глава, 19절입니다. 19 стих. 2 глава, 19 стих, страница 248. 1 Фессалоникийцам послание, 2 глава, 19 стих. 248 страница. Итак,
Ибо кто наша надежда или радость, или венец похвалы? Не вы ли пред Господом нашим Иисусом Христом пришествие Его? 복음을 전해서 구원받은 사람들이죠. То есть это люди, которым была дана благая весть. 그래서 전도하는 거 있잖아요. 전도하는 거. И вот благовествование, да, когда проповедуем. 하나님의 말씀을 들을 수 있도록 돕는 거 있잖아요. Когда мы помогаем людям, чтобы они услышали Слово Божие. 이 Да? 사람들은 기쁨의 멸류관을 받을 것이다 그랬거든요. Вот эти люди как раз и получат венец радости. 복음을 전하는 거를 얘기하는 거예요. Смотрите, здесь речь идет о том, что нужно благовествовать. Да? 복음을 전해 가지고 구원 받은 걸 말하는 게 아닙니다. Не имейте в виду, что вот благовествовали и получили спасение. 복음 자체를 전하는 것으로 우리는 멸류관이 있어요. То есть благодаря только благовествованию, да, мы получаем уже венец. 복음을 전하는 것은 우리가 할 일이고 То есть мы должны, да, как уже спасенные, благовествовать. 한마디라도 입을 떼었을 때, Хотя бы одно слово мы скажем. 한 걸음이라도 복음을 전하기 위해서 걸었을 때, Хотя бы один шаг вперед сделаем для того, чтобы благовествовать. 그 사람에게는 기쁨의 멸류관이 주어지는 거예요. Вот им он как раз получит венец радости. 복음은 우리가 전하고 Благовествуем мы, 구원은 а спасение 우리가 못해요. уже не от нас зависит. 그건 하나님의 일이니까. Это уже Божье дело. 하나님은 우리에게 전하라고 한 거지. Бог говорит только благовествовать. 전하고 구원 받는 것까지 책임지라고 말씀하신 적 Он 없어요. не говорил ни разу, чтобы мы несли еще ответственность еще за спасение этих людей. 그래서 전도하는 사람에게 주는 거 상입니다. Поэтому эта награда дается благовествующему. 디모데후서 4장 8절입니다. Посмотрим 디모데후서 4장 8절. 2 Тимофею, 4 глава, 8 стих, 258 страница, тут рядом. 2 Тимофею, 4 глава, 8 стих, 258. «А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день оны, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его». 자, 7절도 읽어보죠. 7 еще прочитаем. «Подвигом добрым я подвязался, в течение совершил, веру сохранил». 자, 끝까지 믿음을 지키고 То есть тот, кто до конца сохранил веру свою, 구원 얻은 이 믿음을 끝까지 지키고 то есть сохранил вот эту веру ко спасению до 주님이 конца. 다시 오실 것을 사모하는 사람, И тот, кто ожидает 주님의 второго 재림을 пришествия, 사모하는 사람입니다. то есть вожделенно, он ожидает второго пришествия 그 Господа. 사람에게는 의의 멸류관을 주실 거라고 И 했습니다. тут написано, что ему готовится венец правды. 주님이 다시 오실 것을 기대하십니까? Вы ожидаете второго пришествия Господа? 그렇다면 Если так, 우리가 이 세상에서 살아가는 모든 시간을 잘 인내할 수 있을 거예요. тогда все то время, которое нам дано до встречи с Ним, мы сможем легко перенести, хорошо 이 땅에는 перенести. 우리의 소망이 없고 Потому что мы уже не надеемся на этот мир. 주님이 우리의 소망이시기 때문에 Господь является нашей надеждой. 주님이 오셨을 때 그 하나님의 나라가 완전히 드러났을 И 때 когда Господь вновь грядет, когда Его Царство Божие будет в полноте, 그 하나님의 나라가 совершенстве, 우리의 소망이기 때문에 поскольку мы уповаем как раз на это Царство 우리는 주님이 Божие, 오시기를 사모합니다. и поэтому мы ожидаем, уповаем 여러분의 믿음의 ожидаем 내용 속에서 주님이 다시 오실 것을 사모하는 것이 있습니까? на Господа. Вот в вашей вере включен вот этот момент, да, что вы ожидаете второго пришествия Господа. 내가 진실로 속히 오리라. Истинно скоро гряду. 아멘. 주 예수여 오시옵소서. Аминь. Ей гряди, Господи. 언제든지 주님 맞이할 준비돼 있어야 됩니다. То есть мы должны быть 언제든지. всегда должны быть готовы встретиться с Господом. 오늘 저녁에 오시든지 А вдруг сегодня вечером может прийти, 2019년에 오시든지 либо в 2019 году в следующем придет. 언제든지 Всегда, 주님 в 맞을 любое 준비하고 있어야 되는 время 거예요. мы должны быть готовы ко 그래서 встрече с 주님의 Господом. 재림을 사모하는 자에게는 의의 멸류관을 주시겠다고 얘기를 И 했습니다. поэтому венец правды готовится тем людям, которые ожидают второго пришествия. 그래서 데살로니가전서 1장에 보면은 Поэтому 1 Фессалоникийцам 1 главе 구원 얻은 사람에게 나타나는 특징이 세 가지가 вот 있는데 есть три особенности, которые проявляются у спасенных людей. 믿음의 역사, Это действие веры, 사랑의 수고, труд любви, 소망의 인내가 있다 그랬어요. надежда, упование. 이건 그리스도인의 특징입니다. Вот эти особенности у христиан. 믿음이 있다면 Если есть вера, 그는 그 복음을 위해서 일할 겁니다. он будет служить, работать для благовестия. 그에게 사랑이 참으로 있다면 Если у него действительно есть любовь, 그는 수고하고 희생할 겁니다. он будет 복음과 주님을 위해서. трудиться и жертвовать ради Господа, ради благовестия. 그에게 소망이 있다면 Если есть надежда у 이 него, 세상의 어떤 일 가운데서도 그는 인내할 거다 그 말이에요. что бы ни было на этой земле, он все вытерпит,
выдержит. 야고보 사도는 주님이 오실 때까지 길이 참으라고 얘기했습니다. Апостол Иаков как раз говорил, терпите, долготерпите до пришествия 고린도전서 Господа. 13장에 사랑은 오래 참고 И 1 Коринфянам 13 главе написано, что любовь долго терпит. 마지막이 뭐예요? 사랑의 마지막이. И в конце там про любовь, что там написано? 사랑의 시작은 오래 참는 거고 Если начало любви это 사랑의 долготерпение, 마지막은요? а конец любви 모든 것을 참는다고 이렇게 돼 있어요. все переносит, написано. 사랑 좋아하시죠? Вам же нравится любовь? 사랑이 뭐예요? А 성경에서 что такое 말하는 사랑. любовь по Библии? Как вы думаете? 예수님이 우리를 사랑하셔서 Что Иисус возлюбил нас 자기 목숨을 십자가에 내어 и 주셨습니다. отдал свою жизнь, предал себя на кресте. 성경이 말하는 사랑은 То есть любовь по Библии. 남녀 간의 사랑을 말하는 게 Это не 아니에요. любовь между мужчиной и женщиной. 자기의 목숨까지도 Любовь жертвенная, когда ты готов свою жизнь отдать 다른 사람에게 내어 주는 것을 ради 얘기하는 거예요. другого человека. 수고하고 희생하는 것을 얘기하는 Где 거예요. есть труд, где есть жертва. 그리고 오래 참는 것을 얘기하는 И 거예요. когда ты долго терпишь. 육신적으로 남녀가 사랑하는 그런 사랑과는 비교할 수 없는 거예요. Это не 값어치가. сравнится с простой человеческой физической любовью. 그래서 성경이 말하는 사랑이 무엇인지도 우리가 좀 알 Поэтому 필요가 все же 있어요. нужно помнить о любви, о которой говорит Библия. 재림을 사모하는 사람은 기다리고 인내할 겁니다. Ожидающий второго пришествия, он будет ждать терпения. 야고보서 1장 12절입니다. Послание Иакова, 1 1 глава, 12. 12 стих. Страница 169. 169. Послание Иакова, 1 глава, 12절입니다. 12 стих. 169. 읽어보겠습니다. Читаем вместе. «Блажен человек, который переносит искушение, потому что, быв испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь любящим его». 시험을 참는 자가 복이 있다. Блажен, который переносит искушение, 그 사람에게는 생명의 멸류관을 얻을 것이다 그랬어요. потому что он получит венец жизни. 그러니까 우리가 여러 가지 구원받으면 여러 가지 시험과 어려움을 만나게 돼 있는 것이 필수적인데 Вы знаете, для нас, спасенных людей, на самом деле необходимы разные трудности, всякие страдания. 그런데 그 시험을 소망의 인내, 잘 소망으로 말미암아 잘 참는 사람은 Но человек, который переносит вот эти всякие искушения, трудности, 생명의 надеясь mel류관을 얻게 될 것이다 이렇게 на второе 말씀하셨습니다. пришествие, будет иметь как раз венец жизни. 자, 베드로전서 5장입니다. 1 Петра, 5 глава, 베드로전서 5장 страница 176, 3절에서 4절입니다. стихи 3, 4. 5 глава, 1 Петра, 176 страница. Читаем стихи 3, 4. «И не господствуя над наследием Божьим, но подавая пример стаду, и когда явится пастырь и начальник, вы получите неувядающий венец славы». 자, 영광의 멸류관이라는 게 있어요. 영광의 Оказывается, венец славы еще есть. 양무리의 본이 되었을 때 Когда будем подавать пример стаду, 자기가 신앙생활하는 그 모습이 вот когда мой облик, как я живу духовной жизнью, 다른 사람에게 본이 되는 삶을 станет 사는 사람들이 교회 안에 많아야 되거든요. примером для других людей, вот таких примеров должно быть много в 그 церкви. 사람에게는 영광의 멸류관을 И 주겠다. этот человек получит венец 그래서 славы. 이 5가지의 멸류관을 성경이 얘기를 То есть 했어요. Библия говорит уже о 5 видах славы, 여러 венца. 가지 상과 영광이 있는데 Вот есть разные, различные награды и 그 венцы. 중에 5가지는 멸류관이라고 표현을 했어요. Вот среди этого есть как раз 5 венцов, Библия говорит. 왜 그랬을까요? Почему говорится о 이 5 5 венцах? 가지가 구원받은 사람에게 나타나는 특징입니다. Потому что вот эти особенности как раз должны проявляться у спасенных людей. 그리고 이 5가지가 주님이 우리가 어떻게 살기를 원하시는 바입니다. И вот как раз это то, что Господь Бог хочет от нас получить, чтобы мы 그래서 так жили. 구원받은 그리스도인의 삶은 И поэтому жизнь спасенного 요 христианина 5가지 주변에가 있을 거예요. вот 우리 должна 주변에가 이런 것들이 있을 거예요. вертеться как раз 삶 вокруг 속에 이런 것들이 나타난다 그 말이에요. этих 5 особенностей. Это должно проявляться в нашей жизни. 기억하시겠습니까? Я не знаю, запомните вы или нет. 첫 번째가 뭐예요? Первое, давайте вспомним. 법대로 살아야 되는데 Жить по закону Божьему, 절제하고 살아야 된다. уметь, проявляя воздержание. 두 번째 복음을 전하고 살아야 된다. Второе, жить благовествуя. 주님의 재림을 사모해야 된다. Третье, ожидать второго пришествия 여러 가지 Господа. 고난과 시험을 잘 참아야 된다. Уметь хорошо переносить различные искушения, 양무리의 страдания. 본이 되는 삶을 살아야 된다. И жить, став примером для стада. 이것은 따로 다른 항목을 두고 특별하게 상을 주신다는 얘기잖아요. То есть здесь имеется в виду, на основе этого мы получаем особую награду, это венец. 사실은
구원받고 우리가 살아가는 모든 것이 상으로 이루어져 있는 거예요. На самом деле, то, что мы после спасения будем жить, все это потом превращается в награду. 그 중에서 멸류관이라고 표현된 것 5가지만 살펴봤습니다. Мы сегодня рассмотрели только особые награды, это 5 венцов. 구원 후의 신앙생활은 모두가 상으로 되어 있다는 사실을 기억하십시오. Пожалуйста, помните о том, что как мы будем жить после спасения, как будем жить в духовной жизни, все хорошее превращается в 내가 награду. 성경대로 거듭났다면 Если действительно я родился свыше по 주님 다시 Писанию, 만나는 그날까지 то есть тогда до встречи с 주님 Господом, 돌아오기까지 пока Господь, когда возвратится Господь, 나는 어떠한 삶을 살 것인가? вот как я должен жить, какой жизнью должен жить, 나는 어떤 모습의 그리스도인으로서 이 땅에 남을 것인가? вот в каком облике меня запомнят, да, как христианина на этой земле. 사람이 어른이 되면 Вот когда человек становится взрослым, 이제는 자기 얼굴에 책임을 져야 됩니다. он должен уже, наверное, отвечать за свое лицо, выражение 책임져야 лица, 되는 거예요. отвечать за свое выражение 구원 лица. 이후에 После спасения 내 모든 생활과 내 인품과 인격은 вся моя жизнь, вся моя личность, характеры, 모두가 내 책임입니다. то есть за все это уже я несу ответственность. 주님은 성경을 통해서 우리에게 필요한 모든 것들을 말씀하셨기 때문에 Поскольку Господь Бог через Библию все, что нам нужно, уже сказал, 그것이 삶으로 Господь, 나타나는 것은 이제는 나의 а 책임이에요. теперь уже я несу ответственность за то, чтобы все это проявлять в своей жизни, через свою 무엇보다도 жизнь. 주님의 명령을 기억하십시오. Самое главное, помните заповеди Господни. 내가 돌아오기까지 장사하라고 Он 말씀하셨습니다. же сказал, пусти в оборот, пока я возвращусь. 성찬 때도 마찬가지예요. Это касается и во время причастия, когда мы вспоминаем, 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이라고 했습니다. чтобы возвещали, пока Он грядет, пока 성찬을 Он не придет. 통해서 주님의 은혜를 기억하고 우리가 그 주님의 복음을 주님 다시 причастие. 만날 때까지 전하는 사명이 있는 거예요. То есть мы получаем еще раз заповедь Господа, да, что мы должны возвещать о Господе, доколе Он придет. 세례도 마찬가지예요. И касается это и крещения. Ведь 세례 속에서 우리가 구원받은 것을 하나님과 교회 앞에 나타냅니다. 공적으로. когда мы получаем крещение, мы официально проглашаем перед церковью, что мы теперь отныне спасенные 그리고 дети 그 Божьи. 세례는 약속도 있다는 거 기억하십시오. И помните о том, что в этом крещении есть момент обещания еще, 사람들에게 가서 что идя к людям, 복음을 전하고 пойти к людям, 침례를 благовествовать, 받게 하고 чтобы люди крестились, 주의 말씀을 순종하게 하라고 했습니다. были 지키도록 하라고 послушны 했습니다. словам Божьим. Вот такую 그러니까 заповедь получили от 침례 Бога. 자체는 Поэтому само крещение, 내 믿음을 하나님과 교회 앞에 드러내는 것과 동시에 когда мы говорим перед людьми, перед церковью о своей вере, и в то же 주님 다시 время 만나는 그날까지 주님 말씀을 순종하고 살겠습니다라는 약속인 мы даем 거예요. обещание, что до пришествия Господа буду жить в послушании Слову Божьему. 새롭게 구원받은 사람은 그 침례를 해야 될 것이고 Кто получил спасение, должен обязательно пройти через крещение, 이 침례를 받은 사람들은 а уже крещенные люди 내가 하나님 말씀에 오늘도 순종하고 살아가고 있는가를 돌아보시기 должны 바랍니다. уже оглядываться на себя. Я сегодня также живу ли по Слову Божьему? 우리는 자신을 기쁘게 하는 삶을 살지 않습니다. Мы уже не живем той жизнью, чтобы себя радовать. 우리는 주님을 기쁘시게 하는 삶을 사는 거예요. Мы живем той жизнью, чтобы радовать Господа. 우리는 주님의 영광을 위해서 사는 사람들입니다. Мы живем уже для славы Господней. 하나님께서 이 땅에 교회를 И 허락하시고 то, что Господь допустил церковь на этой земле 우리에게 복음을 맡기신 и 거예요. поручил же нам уже 이 복음을 전하는 것은 우리의 몫입니다. Теперь уже наша участь, наша судьба 그래서 돌아오기까지 благовествовать. 장사하라고 말씀하신 И вот 거예요. поэтому Он сказал, пусти в оборот, пока я возвращусь. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 주님의 피로 구속받고 우리의 남은 삶을 어떻게 살아갈지 깊이 묵상하도록 도와주시옵소서. Мы получили, Господь, искупление благодаря крови Твоей. Теперь дай нам, Господь, глубоко размышлять, как мы теперь отныне должны жить. 주님 만날 때까지 복음을 전하고 주님을 기쁘시게 하고 주님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Да, Господь, благослови, чтобы мы жили отныне той жизни, чтобы могли угождать Тебе, чтобы могли благовествовать, слушать Слово Твое Божие, чтобы радовать Тебя во всем. 이번 수양회를 통해서 새롭게 구원 얻은 분들 주님의 몸된 교회 가운데서 뿌리 내리고
올바로 성장할 수 있도록 필요한 은혜로 채워 주시옵소서. Благослови, Господь, тех людей, которые на летней конференции получили спасение, Господь. Дай им прикрепиться к этой церкви, пустить корни здесь, чтобы они жили правильно духовной жизнью. 이 땅에서 살아가는 동안 더욱더 주님의 복음을 힘껏 전할 수 있는 담대함과 지혜를 허락해 И 주시옵소서. дай нам, Господь, дерзновение, дай мудрость, чтобы, живя на этой земле, Господь, чтобы еще могли благовествовать другим людям. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа, спасшего нас и живого, молимся.